श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासद प्रभु जी कौर भक्त वृंद श्री कृष्ण चैतन्य हाय श्री अद्वैत गदाधर श्री वासद गौर भक्त वृंद कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासदि गौर भक्त वृंद श्री कृष्ण प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर माइक टेक लो जी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय जस्वदानंदन ब्रज जन रंजन जस्वदा जीवन ब्रज जन रंजन जस्वदा जीवन ब्रज जन रंजन जस्वदा जीवन जामुन तीरा बनचारी जामुन ती बनचारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी जय राधा माधव जय कुंज विहारी हरि कृष्ण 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 हरि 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 राम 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 हरि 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 कृष्ण हरि बोल एवरीबॉडी एवरीबॉडी रिपीटिंग हरि राम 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 हरि हरे कृष्ण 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 हरि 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 राम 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 हरि हरि हरे हरे कृष्ण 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 हरि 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 राम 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 हरि हरि हरे कृष्ण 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 हरि हरि राम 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 हरे कृष्ण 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 हरि हरि हरे राम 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 हरि हरि हरे हरे कृष्ण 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 हरि हरि हरे राम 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 हरि हरि हरे राम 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 हरि हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि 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 बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि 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 बोल
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल हरि बोल हरि एकै बोल हरि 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 बोल गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल हरे कृष्ण माइक्रोफोन से очень громче ओम अज्ञानतिमिरामधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पदुर्भ्यश्च कृपासिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतुषे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपीसह गोपिका कांत श्री राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय वृंदाई तुलसी देवी प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवतये नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वसादि गौर भक्त वृंद बोल हरि कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 क्रोच बोल बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 बोल बोले फास्ट ऑफ ऑल आई एम अफर्डिंग माई अनलिमिटेड ओवरसेस माई स्पिरिचुअल मास्टर नितलीला विष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज आफ्टर सेम ओवरसेस अफर्डिंग माई शिक्षा गुरुदेव नितलीला विष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज ऑल वैष्णव वैष्णवी एंड ऑल गेस्ट Прежде всего, я кланяюсь бесчисленное количество раз лотосным стопам своего духовного учителя Нитялила Правишта Ом Вишнупад Стутара Шатащимат Бхакти Шри Руп Сиданти Госвами Махараджа. И также бесчисленное количество раз я кланяюсь моему духовному учителю, наставнику Шрили Нитялила Правишта Ом Вишнупад Стутара Шатащимат Бхакти Виданти Нараяни Госвами Махараджа. Я кланяюсь всем вайшнавам, вайшнаве, а также выражаю почтение уважаемым гостям. Hare Krishna. Maybe today can some new people for this seminar here. Some new people came. Я думаю, что сегодня часть из вас, из гостей, присутствовали на семинаре, который здесь был подготовлен. Yeah. So I am welcome to them. They are came this seminar. Я приглашал и вы пришли. Yeah. Well, you know this Bhagavad, they are Krishna. He two time he do welcome to two person. One is the Braj Gopi, and Krishna when he playing this flute, that time you know when the all Braj Gopi is coming, then Krishna telling Swagatam me Mahabhaga. Krishna tell this thing. Hello, welcome. You are very very Mahabhaga. Meaning you are very very fortunate. And second time Krishna to welcome to, you know they are Dijo Patni. Dijopatini, when Krishna coming cow grazing with this Sakha, and when this Sakha they are hungry, and that time Krishna sent to this Brahman neglect, and when go to this wife, that time this wife brings so many paraphernalia for Krishna, and when they are coming, Krishna tell, oh, welcome to you, we are very, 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 very fortunate you are came to me. Krishna two times he was invited. Invited. Once is Gopi, other is Nagapati. Shrimad Bhagavatam упоминается о том, как два раза
два раза Кришна приглашал разных личностей. Первый раз, то есть вот приглашение на санскрите звучит так: «Свагатам», «Свагатам», «Добро пожаловать», «Добро пожаловать», «Свагатам». Кришна таким образом пригласил в Раджа Деви, девушек в Раджа, в осеннюю ночь, когда была полная луна, он их пригласил «Свагатам» на танец раса. И также он пригласил жен браманов, двиджапатни. Был такой момент, когда по желанию Кришны он с друзьями поменял направление. Они должны были пасти коров в одном месте, и туда должны были родители всех мальчиков-пастушков послать еду, чтобы они не были голодны. Но Кришна поменял еду, поменял направление, потому что он чувствовал влечение в сердце к преданности, которую испытывали жены браманов. А там, в той деревне, где они жили, проводилось жертвоприношение. И очень много было вкусностей понаприготовлено. И Кришна направил туда свои стопы. И друзья ему сказали: «Кришна, мы голодны. Пожалуйста, придумай что-нибудь». Тогда он послал их в деревню, где находились жены браманов, которые проводили жертвоприношения ведические. И он их пригласил, жен браманов. Свагатам, свагатам, они пришли к нему. Со всеми вкусностями, которые приготовили. So, Krishna, why they are... Krishna telling Swagatam them. Why? You know, Krishna, they are, you know, when Krishna playing flute that time, this gopi, they are doing different working. Somebody serving the husband, somebody doing on sringar, somebody milk, cow milk, somebody look this with children. But Krishna, when playing the flute that time, they left everything. For Krishna, they came. And their husband became so angry, somebody, you know. If you go to out of this house, then I broken your leg, you know. And their son, so many, this is Dijopatni also, when they are coming to Krishna, that time there are so many gave obstacle. Even their all obstacle, he left and came to Krishna. Like this, you are also, you are so many job, you have so many householder work, so many duty, even you are, you know, keep the behind and everybody are came to here. So I am this swagat to everybody. Когда Кришна, заиграв в ночную пару осенью Шарадия, в полную луну заиграл на своей флейте, зовя девушек в Раджа, они преодолели множество препятствий на пути к Кришне. Чтобы иметь возможность служить Ему, Верховному Господу, они совершили подвиг, они оставили своих мужей, оставили детей, оставили своих старших, родителей, дома. Они пожертвовали своей репутацией честных, целомудренных женщин. А мужья, видя, что они куда-то собираются, угрожали им: «Если вы покинете дом, мы вам переломаем ноги» и так далее. А «Мы вас выкинем, мы не сможем из дома, вы больше сюда не вернетесь». Они рисковали всем, идя этой ночью, чтобы служить Верховному Господу Шри Кришне. И также жены браманов, когда они направились служить Кришне, чтобы утолить его голод, и несли в корзинах пищу, приготовленную ими, их мужья останавливали и говорили: «Если вы туда пойдете без нашего благословения и разрешения, назад можете не возвращаться. Мы вас проклинаем». В таком духе. Но тем не менее, они пошли. Их желание служить Верховному Господу Шри Кришне было сильнее, чем все эти угрозы и страхи перед ними. Преодолев все эти препятствия, они пришли к Кришне, поэтому Кришна был необычайно счастлив и говорил: «Свагатам, свагатам, добро пожаловать». Так же и вы. Я позвал, вы пришли. Было сделано приглашение через моих учеников, через преданных, которые из этой общины. И несмотря на то, что у вас так много разных дел, так много разных обстоятельств, которые могли вам помешать прийти, и тем не менее вы пришли, поэтому я вас приветствую, говорю: «Свагатам, свагатам, добро пожаловать». Yeah, so this way our Ved he is telling, you know, telling the Shankar, he tell to Parvati, well, Parvati, this material world, you know, material you can easily everything got, everything, this wife, children, money, everything. But one thing is very, very rare, this material world. Then Parvati asking Prabhu, what thing is very, very rare? Then Shankar telling, oh Parvati, Satasangati Durla Basansara Nimi Sadanda Bhara
Kauvara, Shankara telling of Parvati, this is the satsanga and Hari Katha. It's a very, very rare this material was. Very, very, you can, so this must go, how many place going this kind of Harikatha and this Kirtan, very, very rare. Then Parvati telling, oh Shankar, you are telling this Harikatha is very, very rare. Sadhu Sangha, well, why are the rare? Look, like this here, Mani Manjari, Indulekha, they are arranging this program, maybe sent internet and this project, they are signed this project, maybe sent internet, everybody came like this program is the going, you know. He sent everything. Shankar telling how many person came, Harikatha? Not coming. You go alcohol shop, full. You go in the mall, they are full. You go cinema, they are full of all looking, looking. Full of all there. But who can tell you some Harikatha? Maybe how many person coming this seminar? Maybe 8-10 people may be very hardly coming. If some here are going some drama, some theater, some music, where some mundane thing, thousand people coming there, you know, without invitation. If some coming hero and heroine, you know, if some India, you know, there's Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, there's some, you know, hero, and they are heroine. Actors. Yeah, actors, they call them, you know. No need to invite to anybody. Thousand people coming. So Shankar telling Parvati, when telling some Harikatha, Bhagavat Katha, and some satsang. Very, very rare person come to there. So this satsang is the very, very rare. Однажды Господь Шива, ну или как его по-другому назвать, Шанкара, беседовал со своей супругой Парвати. И он ей сказал: «О, Парвати, в этом мире так легко обрести все, что угодно. Богатство, хороший дом, семью, детей. Очень легко. Но есть кое-что, что очень редко достижимо. Это очень редко встречается и редко достижимо. И это самое ценное, что здесь возможно обрести в этом мире». Парвати заинтригованная спросила: «О мой свами, о мой господин, скажи, пожалуйста, что это? Что так редко достижимо и в то же время так ценно?» И Господь Шива сказал: «Это сатсанга и харикатха». Сатсанга означает общение со святым человеком, с по-настоящему святым человеком, чье сердце исполнено любви к Господу. И харикатха. Катха означает повествование о Верховном Господе Хари. То есть иметь возможность слушать прославление о деяниях Верховного Господа. Вот эти два явления, или как сказать, феномена, они очень трудно достижимы в этом мире. Почему? Посмотрите, местные преданные вайшнавы организовали эту встречу, они арендовали этот зал, они сделали приглашение через e-mail, через разные сайты, не знаю, как они это делали, они рекламировали этот семинар и так далее, ну делали, что могли. Так, чтобы как можно больше людей охватить, что вот будет лекция, будет вот такая-то тема, связанная с духовным развитием, божественной темы. Но сколько здесь людей или сколько людей в пивных барах, в очередях за алкоголем, на футбол, в кино и так далее. Там толпы, тысячи и тысячи. А тех, кто интересуется самоосознанием, духовным развитием и божественными темами, их единицы. Вот насколько это редко. То есть нужно правильно понять, почему это редко достижимо. And when Harikatha Mani Manjari, you can no need to give mala. You can sit down, listen Harikatha. You know? Когда началась лекция, то есть когда начался рассказ, в этот момент не надо его ничем тревожить. В этот момент все остальное второстепенно. Когда рассказывает гуру Харикатху, сам Верховный Господь Хари являет себя в звуке. В это время все внимание этому даршану, то есть возможность увидеть Верховного Господа в звуке. В это время никто не должен беспокоить этот процесс. Между рассказчиком и слушателем не должно быть никого. Харе Кришна. So Shankar telling Parvati this Harikatha is the very, very rare this Harikatha. So who is the come to hear listening Harikatha? You know they are telling why Krishna doing welcome to them. Why Krishna telling welcome to, what is the region? The region telling our Bhagavad telling when somebody coming to Harikatha and the association of sadhu when. So Chaitanya Mahaprabhu also same thing telling to Sri Rupa Goswami, Brahmanda Brahmite Kon, Bhagyavan Jeev, Guru Krishna Prasadapaye, Bhaktilata Vish. You know,
the surrounding, this universe, and 8 lakh, you know, this birth and death. Sometimes going heaven planet, goes on some hellish planet, sometimes bird, sometimes the animal, sometimes insect, like this surrounding. And the cone meaning very, very fortunate, very, very fortunate. Meaning if somebody have previous very nice sukruti, bhakti, unmukhi sukruti, then somebody came to the Harikatha. That meaning, who is that today came to this seminar telling you are not ordinary person, you are very, very, you know, very, very fortunate person coming. So Mahaprabhu telling how you cannot in counting this is sand, did not count this rain, you know, that like this I cannot count this jiva. Very, very fortunate jiva there comes, the human being. And very, very fortunate somebody that is staying in the jungle naked, somebody came to this sabha, somebody nastik, somebody astik. Who is the astik? Somebody karmi, thousand of karmi, one person kyani, and thousand gyani, one person is the devotee. And this is the very, very fortunate person that came, this is spiritual life. Почему я так вас приветствую? Почему я так говорю «добро пожаловать» с такой радостью? Потому что вы редкие души. В Священных Писаниях говорится «Браманда брамете конна бхагьяван джива гуру Кришна прасаде пая бхакти лата биджа». Существует 8 миллионов 400 тысяч форм жизни. Из них 8 миллионов – это нечеловеческие формы жизни. Те формы жизни, в которых невозможно задавать вопросы в абсолютной истине. Невозможно развиваться духовно по собственной воле, по своему решению. Родиться человеком – великая удача, редкая возможность. Тогда, когда дается разум, благодаря которому человек может задать самые насущные вопросы и решить самые важные проблемы. Проблемы рождения, болезней, старости и смерти. То, что противоестественно для души, чему душа противится, потому что она вечная по природе, вечно юная, красивая, не свойственно ей болеть. Вот. И когда она это переживает, это очень болезненно. И в человеческой форме жизни, используя разум, можно решить эту проблему раз и навсегда. Среди человеческих форм жизни, когда живое существо рождается человеком, есть так много разных мировоззрений и людей, которые делятся на категории в соответствии с этим мировоззрением. Есть какие-нибудь аборигены в джунглях Амазонки, у которых нет никакой цивилизации, чье мировосприятие очень примитивно. Есть цивилизованные, но атеистичные, не принимают, то есть не верующие в Бога, не принимающие высшую силу, и аморальные при этом. Есть моральные, но тоже атеисты. Они следуют определенным нормам, но они также атеисты, не принимают Бога. Есть теисты, есть верующие люди. Но их вера, она на такой начальной стадии, что она заключается в том, что они живут благочестиво в соответствии с волей Бога, но ради собственного эгоистичного счастья. Далее. Есть великие мудрецы или те, кто встал на путь мудрецов. Мы сегодня вот слушали семинар «Карма, Гьяна, Дьяна». Карма, я только что об этом рассказал, то есть те, кто живут благочестиво, но ради собственного счастья. Потом идет Гьяна, путь познания, путь развития знания. Он ведет к освобождению от страданий этого мира. Великие мудрецы следуют этим путем, но они не живут так, как живут души. Природа души – служить Богу, любить, они отказываются от этого. Под давлением страданий этого мира они хотят во что бы то ни стало прекратить страдать. И ради этого они отказываются от того, чтобы развивать любовь. Они пытались любить, но так много раз обжигались. Они находили кого-то и думали, вот мой идеал. Начинали любить, но потом оказывалось, идеал не соответствует потребностям сердца. И они обжигались об этом много раз, и теперь они разуверились. Больше они не верят в природу любви. И теперь говорят, мы просто хотим раствориться, прекратить быть. Достичь такой формы освобождения. Кроме них, есть еще великие йоги, те, кто идут путем дьяны, медитации. Они собирают свою силу воли и направляют свой разум на абсолютную истину. Но этот метод, он очень механистичный. В нем нет естественности любви. Когда человек любит, он не может забыть того, кого он любит.
его медитация, очень естественно, он находится в медитации постоянно. Все, куда бы он ни посмотрел, что бы он ни увидел, что бы он делает в связи с тем человеком, которого любит. Он постоянно находится в трансе, в таком своеобразном трансе. Даже в движении, что бы ни происходило, он не забывает того, кого любит. Но йогу-мистику нужны идеальные условия, чтобы соблюсти вот этот транс. Полную сосредоточенность на объекте. Потому что по этой причине они уходят от людей. Поселяются в джунглях, в горах, в пещерах. Этот метод, он очень такой вот ненадежный в этом плане. И в то же время очень трудный. 60 тысяч лет непрерывной медитации, чтобы достичь совершенства. По этой причине так редки души, которые выбирают, с одной стороны, очень естественные и простые, но в то же время почему-то обусловленные души выбирают что-либо угодно другое, но только не любовь к Богу. Это так естественно. Но они выберут что угодно другое, но только не это, только не истину. Какое угодно заблуждение. Я буду слушать кого угодно, но только не тех, кто их любит. Так почему-то вот так вот происходит, по глупости какой-то. Брахманда брамете кона бхагаван жива. Кто это делает? Кто выбирает Бога? Кто выбирает раскрытие своих духовных способностей? Кона бхагаван жива. Очень удачливая джива. В процессе перерождений, многих нечеловеческих рождений, эта душа совершила, неосознанно совершила какие-то поступки, которые обрадовали Господа. Господь, чувствуя сердце, когда это накапливалось из жизни в жизнь, один поступок в жизнь, может, два в другой жизни, накапливался из жизни в жизнь, но Господь ничего не забывает, никогда. По этой причине постепенно его внутреннее чувство «я обязан этой дживе» все время накапливалось, росло, и в какой-то момент он не выдержит и говорит: «Я должен отплатить этой дживе». Тогда гуру Кришна Прасаде, по милости Кришны, такая душа встречает гуру. То есть она осознанно идет в направлении Кришны, осознанно в направлении духовного знания. Это Кона Бхагаван, очень редкая и очень удачливая душа. Поэтому я вас приветствую, вы редкие души. So, when you are meet to some devotees and the Guru Vaishnava, then what you are understand? So, the Ramayana, in the Ramayana, Hanuman, he went to Lanka, he searching where is the Sita, where is the Sita, he looking, you know. Everywhere in night time looking, where is the Sita? They are completely staying demon person, who is eating, human being, you know. They are surrounded, Rakshas they are, everybody they are. Now Hanuman so much buried, if I come down, which place I come down? You know, they are everywhere surrounding, they are the Rakshas, you know. Then suddenly he saw one Tulasi, you know, there are some Tulasi garden. Well, what? Lanka in Tulasi garden, how possible? You know, Tulasi tree, mostly devotees, they are keep this Tulasi tree. You know, this RC. Well, how is the Lanka, where are the Rakshas, how Tulasi tree? Then he came down when saw the Tulasi tree. The, you know, then he saw their house, they are writing Sri Rama. Well, what? My Prabhu name? How possible? This Lanka, somebody, you know, writing this Sri Rama. You know, now coming question, how Bibhishan is the Bibhishan? How is the possible? He writing name of Sri Rama. You know, how? He gave very nice teach to us, very good, nice teach. You know, when one demon, he complained to Ravan, well, oh, you are thinking Rama is your enemy, Indrajit. And telling you are already your house, your enemy present. Well, who? Well, your own brother. Well, how you understand? Well, you can look, go and look the front of this house, what writing there. And Ravan, he came. Then Raya, he saw Sri Rama. Well, what? My brother? You know, he is the enemy, my brother writing this Sri Rama, he is the devotee of Ram. Then he calling, oh Bibhishan, how you are writing my enemy name? Well, where your enemy name? Well, what is this? Sri Rama. You know, Bibhishan, he gave teach to us, you know. He teach to us, well, where Ram? He is the, you know, I am doing so much love to my brother and his wife, you know. I am writing my brother and wife's name. Well, what is your name? Well, my name is Ravan. But what is the first letter? Is the Ra. But what is this wife name? Is the Mandadari. What is the first akhyar? Well, Ma. Well, what is there? Sri Rama. But I am doing love to my brother and I am my brother's wife. So, you know, so I am right. Then Ravan became so happy. You know, he gave very nice teach to us, you know.
you can suck this material well if you drinking alcohol and you go to night club eating meat and fish, then anybody did not tell to anything. But when you start to the spiritual life, don't eat alcohol, spiritual life, chanting holy name, put neck mala, chanting, everybody become your enemy. Everybody, you know, everybody become your enemy. Well, what is this? What are you doing? Well, drinking alcohol, going to party, night club, drinking, you know, going to meet, feast, but anybody don't tell this thing. You know, this material world is such a thing, you know. The bad way, nobody telling it. Spiritual life, then everybody became enemy. But Bhimishan, he teach to hear, who is the very intelligent person, they try anyhow telling lie, and here and there, try to doing bhajan, you know. I don't understand why you narrated this story. Huh? I don't understand why you narrated this story. After telling why, what I telling to tell. Okay. Maharaj сейчас рассказал, я не совсем понял, почему он рассказал эту историю, но он обещал объяснить. Он рассказал следующую историю из Рамаяны. Однажды Хануман в поисках матери Ситы, супруги Рамы, отправился на Ланку. Ланка – это остров, который населяли в то время ракшасы. Ракшасы – это людоеды-вампиры. И их возглавлял Равана, их царь. И на Ланке находилась их столица. И Хануман, превратившись в очень маленького, он принял очень маленький размер, чтобы его было незаметно, и он летал по всей Ланке в поисках Ситы. И ища, он везде видел одних лишь демонов, вот этих вампиров, людоедов. Везде видел признаки их людоедской культуры. И нигде не мог найти Ситу. И в какой-то момент он обнаружил нечто, что его поразило. Он увидел дерево Туласи. Дело в том, что Туласи поклоняются вайшнавы. Туласи является любимой, возлюбленной самого Вишну. То есть она Вишну Прияси или Кришна Прияси, та, кто очень дорого Кришне или Вишну. Сама богиня Вринда является в этом мире в облике дерева Туласи. То есть энергия, которая устраивает встречу живого существа с Богом, ученика с гуру, йога майя, то есть энергия встречи. Она принимает облик Туласи, богини Туласи в этом мире. Вот, это деревце святое. И вайшнавы всегда, где они живут, они выращивают Туласи, поклоняются Туласи. Почему? Потому что они хотят встретиться с Верховным Господом, они хотят встретиться с святым человеком, они хотят встретиться со своим духовным учителем. Поэтому, желая себе благой удачи и судьбы, они поклоняются этому дереву, которое устраивает все это. И он, когда увидел Туласи, он подумал, в центре, в столице демонизма, святое дерево Туласи, это что-то необычное. Он решил присмотреться к тому дому, возле которого находилась Туласи. И он обнаружил над вратами, над входом в дом имя его господина Шри Рама. Он так удивился. Здесь живет вайшнав, здесь в этом центре демонизма живет святой человек, который поклоняется моему господину. Вот его имя Шри Рама. В связи с этим произошла одна история на Ланке. Мегаджит, он же Индраджит, сын Раваны, царя Ланки, он однажды обнаружил, что там написано у Вибишны, у младшего брата Равана, написано перед входом на доме Шри Рама. И поэтому он прибежал тут же жаловаться своему отцу. Раване сказал: «Отец, ты борешься с врагами повсюду, во всем мире, с теми, кто стал преданными Шри Рамы, твоего врага. Но ты даже не знаешь, что прямо в твоем царстве, прямо в твоей столице, прямо в твоем дворце живет твой враг. Кто это? Скажи мне, сын, кто это? Я его убью». И он... Мегаджит: «Так, это твой младший брат, Вибишина. Пойдем, покажешь мне, где доказательства. Я не могу тебе верить, я не могу поверить тебе, что это правда. Пойдем, покажи мне доказательства». И он подводит его к вратам, показывает, видишь, написано «Шри Рама». Равана увидел, действительно, Шри Рама. «Вибишина!» Вибишина появляется. «Брата Шри, касается стоп. Я готов тебе служить, что случилось?» «Почему?» «Над вратами твоего дома написано имя моего врага, Шри Рама». «Вибишна, о брат, какой враг? Где здесь видишь врагов? Я твой брат, я люблю тебя. И здесь написано твое имя». «Как это мое имя? Меня зовут Равана». «Но посмотри, тебя зовут Равана. Первый слог твоего имени – Ра. А твою жену зовут Мандодари. И первый слог ее имени – Ма.
я написал Шри Ра и Ма, то есть мои дорогие и почитаемые Равана и Мандодари, так я вас люблю. That teaching, like this, you know, if some going to bad way, the alcohol drinking, meat and go to night club, anywhere, don't tell anything, but if you can start the spiritual life. I know translated this. You do. То есть какой урок из этой истории? Если в этом мире кто-то направится в сторону зла, то есть будет творить всякие непотребства, пить алкоголь, есть мясо, напьется водкой, потом пойдет в ночной бар и все прочее, другие будут его приветствовать и говорить: «О, здорово, ты наш человек». Но если кто-то вдруг станет идти по пути духовному, по пути святой жизни, все будут воспринимать как врага. Yeah, everybody become your enemy. But here, Vibhishan, he teach to the sadhakas, you know, if you are doing bhajan, he also makes some excuse, you know. If coming to sadhu sangha, if father and mother tell you, why are you going? Well, I'm going, some friend is the calling to me, going to meet with the friend. But they are coming harikatha, you know. If some listening harikatha going, you know, my daughter, you know, my son, maybe they are mad, you know. Don't know what is whole day Hare Krishna chanting, not drinking alcohol, not going night club, not going to friends, you know. There's so much worry. Why this material world, you know, Maya, you know, Maya easily gave to chance to go to Narak, hellish planet. Maya never gave chance to go to Vaikuntha, you know. Когда кто-то из людей начинает интересоваться преданным служением Богу, Hare Krishna, сразу же родственники, они все пропитываются подозрениями, что это с нашим с нашей дочерью, что с нашим сыном. Он перестал ходить на вечеринки, он перестал пить алкоголь, он перестал то делать, то и это. Должно быть, с его головы что-то случилось, надо к психиатру срочно вести, надо спасать сына, надо спасать дочь. То есть в этом мире, если человек идет по духовному пути, то это не одобряется другими людьми. Вот. В связи с чем нужно взять на вооружение урок, который преподал Вибишна, младший брат Равана. Он жил в центре демонизма среди вампиров и людоедов. Что он делал? Если его спросят: куда ты, сынок? Куда ты, дочь? А, да у меня там дела, там встреча с знакомыми, с друзьями. Надо говорить так, чтобы это было понятно им, на их уровне. Yeah. So, when, you know, when this Hanuman came, and he understand must inside some devotee, you know. Now Hanuman think maybe, you know, this is the city of, this is the Rakshas. Sometimes they become some bewildered. Sometimes doing some jadu, you know, magic. Maybe somebody want bewildered to me, so write here name of Ram. Then Hanuman take very small, he also take a small form and take big form. Take a very small form and inside entry. Who is the staying there? Then he saw, oh, Vibhishana sleeping there. And all this here came in name of Sri Ram, Sri Ram, Sri Ram. Even he's sleeping, you know, this all particles came in name of Ram. Then he understanding the pure devotee, you know. Only possible than pure devotee, only even he's sleeping. But this every here came Sri Ram, Sri Ram, Sri Ram. Oh, he the devotee, Ram devotee. Then it came out. Then he knocked this door, then Vibhishana came, and then each other attacking, you know. Then when Vibhishana, you know, he understand who is the Hanuman. Oh, he is the very nearest, dearest devotee of Ram. Then Vibhishana telling very nice word, you know. Telling, Aaj mai bhaab harasa Hanumanta, binu hari kripa bina milahi nahi santa. Vibhishana telling, oh, I think, today some special mercy of Lord Ram. Why? I have meet this pure devotee. Without mercy of Lord, anybody cannot meet some pure devotee. And when you are meet some pure devotee, Lord's meet, then what you understand? You can understand your cycle, death and birth are completely finishing. You know, now coming such a time, go back to Godhead, I am coming time. That meaning, when you are coming, this SSS of sadhu, listening Harikatha, and they are, you know, they are Ishwarapuri, Induleka, they are arranging this, you know, seminar. Coming, that meaning, what is meaning? Meaning is the, now you are coming such a time, your all cycle, birth, and complete finishing now.
Now coming such a time, go to back to Godhead. Итак, Хануман, увидев над вратами имя Шри Рамы, он решил посмотреть, что же там в доме, кто там в доме живет, кто эта личность, которая написала над вратами имя его господина. Он стал очень маленьким, незаметным и проник в дом. Он влетел и увидел там спящего Вибишину. И это было удивительно. Почему? Потому что, когда человек спит, он не может контролировать свой ум. Пока мы бодрствуем, мы можем контролировать наше поведение и наш ум разумом. Но когда человек спит, разум отдыхает. И поэтому ум такой, какой он есть. Он делает то, что он хочет делать. Когда люди становятся на духовный путь, они контролируют свое поведение разумом. Ум еще не духотворен. Ум еще хочет творить всякие непотребства. Но мы, усиливая свой разум духовными наставлениями, можем контролировать его. Но стоит уснуть, и ум такой, какой он есть, вновь делает все, что хочет. Но Хануман увидел, что перед ним спящий человек является необычной дживой. Почему? Он даже во сне, каждая частичка его тела, каждый волосок на его теле поет и повторяет «Рам, Рам, Рам» – имя его господина. Хануман был удивлен, поражен, и он вновь оказался перед воротами, принял нормальный образ, рост и постучался. Вибишна услышал звук, проснулся, вышел поприветствовать того гостя, который стучится. И когда он понял, что перед ним стоит Хануман, слуга Рамы, он сказал следующие очень важные слова. Махарадж их произнес на санскрите, я не смогу повторить, но я переведу значение этих слов. Он сказал Хануману, что увидеть чистого преданного, то есть верного слугу Верховного Господа, великая удача. Без милости Верховного Господа никто не встретится на своем пути, не встретит такого верного слугу, как ты. По этой причине я могу сказать, что когда джива на своем пути встречает святого человека, верного слугу Господа, это ознаменует, что его самсара, бесконечный цикл перерождений смертей, подошел к концу. Поэтому я вновь вас приветствую, тех, кто пришел сюда. Встреча с святым человеком, встреча с его харикатхой, то есть с его повествованиями о хари, означает, что пришло время завершить вашу самсару в этом мире, ваш бесконечный цикл перерождений смертей. And today Ishwarpuri and Indulekha are arranging this, who is the coming there. You think you are a very, very fortunate person who came to this seminar. Why Russia, how many people? But why they are everybody not coming? Why are few people coming? That meaning is the Lord some special mercy to you. So you are coming to that place. Почему я сказал так? Потому что вы пришли на семинар, подготовленный Ишварой и Индулекой. Они представили духовные концепции, духовное знание, которое пришло через цепочку духовных учителей нашей школы. Они пригласили многих, но пришли лишь некоторые. Много званых, но мало избранных. Yeah. So, who is the came this seminar, you can give to welcome to them and swagat to them. I already told you. Yeah. Again, got it. Поэтому я вновь приветствую тех, кто пришли на этот семинар. Хорошо. So, doing one kirtan, then tell some harikatha, okay? What about this lady who wants to listen? What about this lady who wants to listen? I don't know, I think she is no. Oh, okay, you can tell. You know, you can, you know, my room, there go, my room. Oh, Ishwarpuri, somebody want to take Harinama, yeah? Ishwarpuri, кто-то хочет получить святое имя? You can go take this key and my room. My this bag, there mala, jolly, everything. You can bring. Там есть сумка, поняли? Там есть сумка, она такая сделана из топа. Почему она пластиковая? Но это такие ниточки, которые заведены. Ткань сделана из пластика. Она простая, с ручками или ниточками. Там внутри мало. Hari Bol, Hari Krishna. Indulekha, somebody want to go? Can we are go? Take my dear mala, you can give to her. Okay, you can teach how can she to chanting this name. Yeah, this mala you can touch the Gurudev hand. That is here. You can give. Okay.
Well, Hare Krishna, Hare Krishna. Telling this is the Kali Yuga. Mahaprabhu came this Kali Yuga and he know this Kali Yuga Jeev, you know, cannot do austerity, jagya, sacrifice, puja. So he gave very easy process. How you can come to back to me? He gave this name. You are chanting this name. Through this name you can go to back to Godhead. В эту эпоху Кали-Юга дан Господом самый простой метод духовного возвышения, возвращения домой к Богу. В предыдущей эпохе в Сатья-Югу была дана медитация, в Двапара-Югу метод жертвоприношений, который требует огромные богатства, в Трета-Югу метод поклонения божествам в храме, который требует чистоты, очень высоких стандартов чистоты. Все это в Кали-Югу становится невозможным. Поэтому в Кали-Югу Господь дал самый простой, самый доступный и в то же время самый могущественный метод духовной практики – воспевание, совместное воспевание святых имен. Окей. Hare Krishna, today, Haribol, today you are Girijaj Puja here. Why did not tell me before? Почему меня не предупредили? And then, then I cannot tell to all devotee, they are bring little, little something for Girijaj Govardhan. Тогда бы я сказал преданным о том, чтобы они подготовились к этому. Yeah. Oh, it was in advertisement, huh? in all announcements. Do I not tell before me? Тогда и нужно было меня также просветить по этому поводу. Насчет программы. Now maybe they are today arranging, you know? Tomorrow you can listen to Gurudev some past time, okay? Who is the Gurudev disciple? They are coming, try telling Gurudev some glories tomorrow, okay? Завтра я попрошу учеников Шрилы Бхактивинодана Госвами Махараджа прославлять своего духовного учителя. Пожалуйста, подготовьтесь рассказать немного, прославить своего духовного учителя. Хорошо? Hare Krishna. Bala Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama. Everybody see. Ah, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare close, close. Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Hare Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Our There are some Vaidic tradition when you are chanting this holy name, you know, everybody behind you must everybody chant. Well, why? Well, when Mahaprabhu came this world and bring this holy name, now everybody accept this holy name. And who is the accept this holy name? They go to Goloka Vrindavan. Now this Kali and this Pap is so much buried, you know. Then he went to Mahaprabhu, you are bringing such a holy name, who is chanting this holy name, everybody go back to Godhead. I am so much buried, can give some place to me. Then Mahaprabhu telling, when going this holy name, who is chanting this holy name, thus this all sinful activities is the go away. But where are going sky, and this is the moving, but where he sit down, if somebody don't tell this holy name, this all sinful activities sit the head of that person. And telling
also when chanting this holy name, also clapping also. Yeah, well, why they are clapping? So Goswami Tulasidas is telling Tulasi Ramayana, like this, if some flour, some dal, rice, it gave to outside for sunrise, some if some bird there eat, then what happened? You are clapping, then is the fly away. Like this, when doing the bhajan, chanting, some sinful activity also came and sit their head. But when clapping, then all sinful activities is the go away. So you are clapping also. Я прошу вас всех, кто пришел сюда, вместе с нами петь Харе Кришна. Почему? Это очень важно. Когда Шри Чайтанья Махапрабху, когда Кришна в облике Шри Чайтанья Махапрабху 500 с лишним лет назад пришел в этот мир, он одарил всех людей любовью к Богу, всех, кто пел Харе Кришна. При этом Кали Махарадж, олицетворенный век, этот век, то есть божество, управляющее этим веком, раздоров, то он, эта личность... Она очень похожа на ту, которую христиане описывают как дьявола, сатану. Тот, кто осознанно пытается всех отправить в ад. Всех, чтобы все деградировали. Вот. Он был обеспокоен тем, что люди поют Харе Кришна, очень легко избавляются от всех грехов, отправляются в духовный мир, покидают эту юдоль страдания. И он пришел к Господу и сказал: «Пожалуйста, помилуй, ты меня оставляешь без работы, что мне тогда делать? Чем я буду заниматься? Все освобождаются, все уходят в духовный мир. А что я буду делать? Я же был создан для чего-то. Я должен исполнять свою функцию, свое предназначение». И тогда Господь пообещал ему: «Хорошо, ты можешь отправиться в те места, где воспевают святое имя, и внимательно следи. Если кто-то не поет, на тех, кто не поет, почему? Потому что те, кто поют, в момент, когда они поют и хлопают в ладоши, вороны грехов слетают с их тел, взлетают в небо и там кружат. И те, кто не поют, они будут садиться на них. And telling second reason telling why you are clapping, you know, why you are clapping. You know, sometimes when very bad situation coming in our life, you know, very bad suffering coming in our life, that time you are go to some astrologer, you know, but astrologer, well, can you saw my hand? Why I am some suffering? But this astrologer cannot move your this suffering. But Krishna's one name is Ishvara. Krishna's one name, Ishvara Parama Krishna. Telling what is the meaning of Ishvara? Ishvara meaning is who is the impossible, he become possible. Who is the possible, he become impossible. So Krishna, he is the Ishvara Parama Krishna. You know, when you are clapping this kirtan, when you are clapping, when doing somebody glory, you know, telling you are clapping, somebody glory, you are clapping. Like this, you are sitting here, you are clapping for who is glory? Well, Lord's glory. You know, you are clapping the Lord's glory. So when you clapping your hand, then if there are, you know, there are lines. If you are some line, some bad line, but when clapping, this bad line become good, okay. You know, changing. Why the Ishwar? And you are clapping by your hand, you know. And our India, they are one Sunny. You know Sunny? This is Shani Dev. Sunny Dev. Uh-huh. If this Sunny Dev come your life, became so suffering. Sunny Dev, meaning this, if this is the coming your life, so suffering life, very suffering life. You are completely hungry, no money, family fight, mind, so many problems. When this Sunny is the come, yeah? But when you are clapping, there one line, the sunny line. But when you're clapping, the sunny line also move. Well, why? You understand now the clapping Krishna's kirtan, you know. Why the Krishna's kirtan, sunny can stay there, you know. And if all, graha, they are make favorably. Why? You are doing Krishna kirtan. So, you know, this is the, telling this line is the fortunate line, this line. Mm-hmm. This is the man, the right hand, and ladies is the left hand. This line, you know, between line. If this line is somebody very good, then you can understand your everything is the good. The spiritual life good, and this is the material life good. This line, mm-hmm. and this line, ladies, this line, this line. Mm-hmm. So, yeah. Sorry. Когда еще одна причина, почему необходимо хлопать в ладоши.
На наших руках отражена наша судьба в виде разных линий, в том числе плохая судьба в виде плохих линий. Есть одно божество, то есть личность, которая управляет проблемами, так скажем, бедами. Его зовут Шанидев, в западном языке Сатурн. Вот. Когда он приходит в чью-либо жизнь, и его линия четко проявляется на ладони, у такого человека начинаются сплошные проблемы, бедствия, боли и страдания. Люди очень боятся, те, кто знает, знают, кто такой Шанидев, они очень боятся появления его в своей жизни. Это сломанные руки, сломанные ноги, позвоночник, это отворачиваются все родственники, полная потеря квартиры, денег, всего, выгнали с работы, ну это просто кошмар. Вот, это, вот так Шанидев проявляется в жизни человека. Но стоит человеку начать хлопать в ладоши, прославляя Верховного Господа Ишвара Парама Кришна, Высшего Повелителя. Шанидев – повелитель, повелитель проблем. Но он не высший повелитель, он подчиняется Кришне. Когда человек славит Кришну, Верховного Повелителя, и хлопает в ладоши, это же, естественно, мы приветствуем кого-то, прославляя его, мы хлопаем в ладоши. Например, если появится здесь какая-то знаменитая актриса или актер, мы будем им хлопать. Вот, я извиняюсь, одну часть лекции не перевел, просто вылетел из головы. Он говорил о том, как люди интересуются чем угодно. Говорит, если бы мы здесь устроили вам встречу со звездами, здесь было бы столько народу. А когда касается Кришны, не так много народу. Вот. Это естественно, хлопать, приветствую, прославляя, хлопать. Если мы приветствуем Верховного Господа, хлопаем, прославляем его, тогда Шанидев не может оставаться больше ни в нашей судьбе, ни как линия на руке. Линии на руках меняются, отражая тот факт, что наша судьба изменилась в лучшую сторону. На ладони, на правой ладони мужчины есть линия брихаспати, вот как было сказано, или ее называют еще линией судьбы. На правую мужчину посмотрите, женщина на левую сторону, на левую ладонь. And gent man is this line. You know, there are three lines, there are this line, you know, this line. If она, this line, who is, you вот can вот understand. Посередине проходит. Это линия удачи. Если она у вас есть, значит, все в вашей духовной и такой жизни хорошо, и все складывается хорошо. Вот чтобы она проявилась ярко, нужно заниматься духовной жизнью и хлопать в ладоши в момент киртана. Yeah. As you kirtan, then a line become change, make okay. Все линии поменяются в лучшую сторону. Telling before kirtan you can look, after kirtan you can look. Вот, посмотрите до киртана и потом после киртана. Эксперимент. Бола Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама. Рама, Рама, Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама. Рама, Рама, Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Рама, Хари, Рама, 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 Хари, Хари. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe, Bala Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe, Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe.
Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe Aa Govinda Radhe Gopal Radhe Govinda Radhe Gopal Radhe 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 Govinda Govinda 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 Radhe Bola Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hari bol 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 Hari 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 bol Anitai Gauranga Jay Anitai Gauranga Anitai Gauranga Jay Anitai Gauranga Anitai Gauranga Jay Anitai Gauranga Jay Sachinanda Jay Gaura Hari Jai Sachinandana Jai Gaura Hari Jai Sachinandana Jai Gaura Hari Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama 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 Hare Hare Bola Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hari bol Hari bol Hari bol Hari bol Hari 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 bol Hari bol Hari bol Hari bol Hari bol Hari Hari bol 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 Nitai Gaur Hari bol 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 Gaur Brahmanande Hari Hari bol Now you can look your hand посмотрите свою правую руку и левую руку Hare Krishna. So, yesterday you had, you know, day before yesterday, pastime of Chaitanya Mahaprabhu. Why Sri Chaitanya Mahaprabhu came this world? So, they are Gurudev told, they are the four region before you are listening, maybe five, six region before hearing. And two main
external, you stop on this point. Yeah. So, before you heard when this Advaita Acharya came to this world, and when he saw everybody suffering this material world, nobody, this is happiness, this material world. Now he is so much buried. Now he think, you know, even this Kali Yuga Yuga Dharma with the Harinam Sankirtan he can do. But Mahaprabhu Brahma said, one day, only one time he came and gave very, very rare prem. Who is prem for hankering Brahma, Sankar, Uddhava, Narad? And when Mahaprabhu came this Kali Yuga, very easily this prem he gave, very easily. Only if Mridang Kartal, okay, if not Mridang Kartal, only clapping, you know, if your hand, through this hand clapping this Hare Krishna Mahamantra, then Mahaprabhu easily he gave this prem. So I cannot give this Braj prem, you know. Only Mahaprabhu gave this Braj prem. Then he think, how can very quickly Lord preach and came. Then he searching all scripture. Then he saw, if by love affection, and somebody gave palm full this Ganga water, and the tulasi leaf, if offered to Lord, then Lord very quickly he pleased and he descend this world. Now the Advaita Acharya now go to Ganges and offering this tulasi leaf and this water and gave, then, you know, this is when the hunkar, meanwhile, he's the loudly, yeah, call. That time Lord's, you know, throne became shaking, so Lord he's the appeared this world. Вчера, я начал вам рассказывать игры Шри Чайтанья Махапрабху. Игры Верховного Господа Шри Кришны в облике Шри Чайтанья Махапрабху, которые он явил более 500 лет назад на земле Бенгалии в Индии. И я рассказывал о семи причинах явления Кришны как Чайтанья Махапрабху. А потом выделил две, я сказал о том, что существует четыре главные причины. Согласно тому, как наш духовный объяснял, есть четыре главные причины, по которым он явился. Две из них внешние, две внутренние. И я вчера объяснил две внешние причины. Первая причина – то, что он приходит сюда, чтобы установить религию этой эпохи, Юга Дарма Стапана. А вторая – что его позвал Адвайта Ачарья. Адвайта Ачарья является самим Садашивой и Махавишну, то есть творцом этого мира и отцом всех живых существ этого мира. И будучи отцом живых существ этого мира, он был как отец очень беспокоен был обеспокоен положением, в котором находятся живые существа этого мира. Особенно сейчас, в Кали-Югу. Он увидел, что даже получив редкое рождение людей, человеков, они живут не как люди. Они интересуются чем угодно, но не своим предназначением, то, ради чего они вообще существуют, как живые существа. Они интересуются любовью к Богу. И поэтому он начал искать в священных писаниях какой-то намек, какое-то свидетельство, которое помогло бы ему выбрать метод, могущественный метод призыва Верховного Господа Шри Кришны в этот мир. Хотя он сам относится к категории Бог, он экспансия Шри Кришны. То есть Кришна, являясь во множестве образов, аватар нисходит, один из них Адвайта Ачарья. Но он обладает могуществом в той степени божественной, в которой необходимо, чтобы исполнить свою миссию. Но то, что он хотел, чтобы произошло, он не был способен это сделать. Поэтому он хотел позвать свой источник, Кришну, в этот мир. И он искал метод, с помощью которого это можно было бы сделать. И он нашел одно свидетельство, где сам Шри Кришна говорит: «Тот человек, который поклоняется мне священными водами Ганги вместе с листьями Туласи, я становлюсь его должником. Я исполню его желание, я подчинюсь ему». И тогда Адвайта Ачарья, вдохновленный, поселился на берегу Ганги, и каждый день он предлагал Кришне пригоршню воды Ганги с листьями тулусами и взывал Кришне, чтобы тот не зашел. Он громко его звал, настолько громко, что трон Нараяны, Вайкунхапати, повелителя Вайкунхи в духовном мире, сотрясался. Из-за этого громкого зова он получил имя, Адвайта Ачарья получил имя Нара. Yeah. So, now Mahaprabhu, you know, Mahaprabhu want coming this Mahaprabhu this world. Now Mahaprabhu coming, now Mahaprabhu think, you know, I am going such a time, you know, why I am going this world preaching this holy name. I want to go to such a time, which time everybody chanting Mahamantra, Hare Krishna Mahamantra, you know. So our Indian culture, that time, you know, Indian culture, if this is the
moon cliff, you know, moon cliff, you know, after moon cliff finishing, that coming some bad thing in this world. So after every person there want to go shower to any holy river. So now that time all people, Navadvipasi, they are going, you know, only that time everybody telling Haribol, Haribol, Haribol. They are everybody telling Haribol, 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 and they are go to take shower in Ganges, you know, Ganges. And take that Mahaprabhu, that time, this is Purnima, you know, full moon. Mahaprabhu, that time he appeared this world. Why? So Mahaprabhu and coming also gave to everybody this Hari whole name of Lord, and Mahaprabhu that time he appeared here. Услышав зов Адвайта Ачарьи, Кришна начал думать, какой бы мне момент времени избрать для своего явления в этом мире. И он подумал, наверное, лучший будет момент тот, который, в который все люди вокруг будут повторять мои имена. Святые имена. Это будет знаком, предвестником того, моей миссии, что я буду распространять святое имя повсюду в мире. И поэтому, когда явился Шри Чайтанья Махапрабху, он явился в полнолуние. В нашей традиции, культуре Индии, когда наступает время полнолуния, и не просто полнолуние, извиняюсь, а это было, да, это было полнолуние, но в это полнолуние произошло лунное затмение. Вот. А в нашей индийской культуре, когда происходит затмение, лунное или солнечное, согласно Священным Писаниям, это планета Раху, очень неблагоприятная планета, закрывает собой Солнце или Луну. И когда лунное затмение завершается или солнечное, в этот момент очень много неблагоприятного спускается на Землю, проявляется. Чтобы защитить себя от этого неблагоприятного, очиститься от этого, люди входят в святые воды, чтобы омыться в святых водах, защитить себя, очиститься. А с другой стороны, они повторяют святые имена Харии, Харии. И Господь выбрал место, время явления именно такой момент, когда все люди, все индусы, они вошли в святые воды разных рек на территории Индии и повторяли Харии, Харии. В этот момент Господь Чайтанья явился. Браджи Сачинандана Гаур Хари Ки! Шри Чайтанья Махапрабху Ки! Telling this is the one region, you know. This another region, Mahaprabhu, I came, he gave this holy name to all Jiva, you know. He want to distribute this holy name, this Jiva. So he, Mahaprabhu, he came this world. And Mahaprabhu himself, you know, when Mahaprabhu, he took sannyasi. Just before Mahaprabhu, once he calling this all devotees. And then Mahaprabhu telling, oh, this Kali Yuga, you know, I am two way, I am descend this world. One is the my holy name, you know, and another is the this deity, form of this deity. And Mahaprabhu also gave the instruction last time, you know, everybody try, you know, chanting this holy name, you know, everybody sit down in your house, in Mridang Kartal, very nice, even not Mridang Kartal, clapping, and sometimes chanting this holy name. If chanting this holy name, Mahaprabhu, I am, my name is not different, you know. He is the same. I am, my name is the same. So when you are chanting my holy name, there was one kirtan telling Sundara Lala Sachira Dulala Nachata Sri Hari Kirtaname. Telling when you are doing kirtan, Mahaprabhu Krishna kirtan, that time himself, Krishna, he appeared there and start to dance there. So Mahaprabhu telling, when you are chanting my holy name, I himself manifested there. Narada, he asked to Lord, oh Prabhu, where are you residing? Where you stay? Then himself Krishna telling, na aham basami vaikunthe yoginam hridaye nacha madbhakta jatra gayanti tatra tishthami Narada. When Narada, everybody tell, I am staying in the Goloka Vrindavan. Well, no, I am not staying there. Somebody tell you, I am staying in the heart of the yogis. Well, I am not staying in the heart of the yogis. Only one place I am stay, where my devotees are doing my kirtan. My kirtan, I am not different. So, when you are doing kirtan, you can your house, he can himself realize this thing. Lord is appeared there. Whole day you are doing hard work, and you came, your house,
only 5-10 minutes you are doing kirtan, you can himself realize this. Whole day do hard work, everything is the move, this, I don't know how to tell, everything the move, and your mind, you know, happiness comes to your mind, and all come to disturb also, move to your house when you are doing bhajan in your house. Я описывал вам причины явления Верховного Господа, объяснял, почему Шри Кришна появился в этом мире как Шри Чайтанья Махапрабху. Он пришел в мир в момент, когда люди повторяли его имена, чтобы подчеркнуть цель своей миссии, свое предназначение, с которым пришел этот мир. He came for what reason? Yeah, he telling, you know, I am this Kali Yuga, calling before just to sannyas, before calling to all devotees, telling this Kali Yuga, I am two place, two way I am appeared here, one my name and one is my form, that is form. Шри Чайтанья Махапрабху однажды сидел, это произошло буквально до того, как он принял саньясу, то есть отречение от мира, это произошло 24 года, незадолго до этого, он как-то сидел в окружении своих близких, и он сказал: я прихожу в Кали-югу в двух образах. Я всегда присутствую в этом мире в Кали-югу в двух образах, как свое святое имя и как божества. Тхакурджи. По этой причине, когда преданные собираются и начинают петь Хари Кришна Махамантру, петь святые имена, в этот момент Господь присутствует среди них. Есть песня «Who made this song?» «Нартантакур, Бакнатакур?» «Шачара Дулала». Devotees are singing this song. This when Krishna's kirtan is going, Lord himself appeared and started dancing there. Один из святых написал песню, в которой он поет, что как только преданные начинают петь святые имена Шри Кришны или Шачинанда Гоура Хари, Шри Чайтанья Махапрабху, в этот момент сам Господь появляется среди них и начинает танцевать. Начата Сри Хари Киртанами. Нарада Муни, ask where you are. Также однажды Нарада Муни отправился в духовный мир, в мир Вайкунхи. Он хотел встретиться со своим господином, Вайкунхапати Нараяной, но он обнаружил, что его Господь отсутствует. Все есть, а Нараяны нет. И он начал искать его повсюду. Он отправился на землю в ашрамы великих мудрецов, йоги. Он начал его искать повсюду, но не мог найти. И когда наконец его нашел, он спросил: «О Господь, где же ты? Где я тебя могу найти? Я был на Вайкунхе, но там тебя нет». И Господь говорит: «Да, ты не найдешь меня на Вайкунхе в духовном мире. Я искал тебя среди великих йогов, мудрецов, в их сердцах». Он сказал: «Нет, и там меня тоже ты не найдешь. Ну где же тебя-то найти?» И Господь сказал: «Ты найдешь меня там, где мои преданные собираются и поют мое святое имя. В этот момент я там танцую, я в это время там присутствую». Yeah. And you can do where the Harikatha is going, Lord is residing there. Where is the Harikatha Kirtan going? You can realizing this thing now. I can tell something, you can do realizing. Like this, you are everybody suffering this material world. Nobody happiness this material world. By bodily, by mindly, by money, by boyfriend, through this girlfriend. So many, you know, you are suffering this material world. Everybody is suffering. But how many times you are sit here, even you are always, you know, suffering. Everybody this material world suffering. But how many times you are sit there, all kind of suffering, all complete, forget everything. Forget now, you know. But when this Harikatha, you can go to Harikatha outside, then all kind of, you know, this is suffering, remembering coming. Oh, when you go house, this suffering, that kind of suffering, that kind of problem, that kind of problem. Well, how many times you sit here, even you are, everybody's, you know, unhappy, but how many times you are sit here, you are completely forget this all kind of problem. You can realize this thing. One my friend explained to me this. He told, I came to Kartik time and I felt no possible to make me peaceful. So many problems. But next day he told me, I forget everything. Now I'm happy and I'm peaceful. В этом мире очень много страданий.
Но стоит вам вернуться домой после работы, после тяжелого дня, когда вы прошли через многие трудности, кто знает, у кого что было, у кого-то начальника поругал, кто-то поругался с коллегами, какие-то сплетни, слухи и все прочее, кто-то там на ногу наступил, какой-то вонючий бомж рядом сел. Кто знает, через что мы проходим, когда мы возвращаемся домой. Но стоит вам немного попеть Хари Кришна, хлопая в ладоши, 5 минут, 10 минут, и вы обнаружите, все меняется. Уходят все эти тягости, все эти впечатления неблагоприятные, и радость возвращается в сердце, человек начинает вновь сиять, счастливый. Точно то же самое происходит в момент Харикатхи, то есть в момент, когда идет повествование о Верховном Господе. Его имя Хари, Хари означает тот, кто забирает, тот, кто уносит. Все печали и все трудности, все несчастья. Сам Верховный Господь проявляет себя там, где и рассказывает о Его славе. Стоит начать рассказывать Харикатху, то есть повествование Хари, и те, кто пришли слушать, они обнаруживают, что столько страданий было в этом мире. Страдания от, знаете, говорят, горе от ума, то есть от ума, от тела. Просто даже сидеть в одной позе – это болезненно. Оно само по себе доставляет страдания тела. Страдания доставляют разные живые существа, комары, например, в лесу, или собака облаяла или укусила. Вот. Стихийные всякие бедствия, множество страданий, никто не может их избежать. Но какие бы страдания ни были, когда человек приходит в то место, где рассказ, повествование о Верховном Господе, вот то время, пока он здесь находится, он обнаружит, что все страдания уходят из его ума. И он испытывает умиротворение и счастье. Я рассказал Махараджу, говорю, у меня есть друг, однажды он приехал во время святого месяца Картика в Индию, в паломничество, и он мне сказал, у меня так много проблем. Биржа моя накрылась, жена меня бросила. У меня, говорит, ум настолько обеспокоен, я не могу поверить, что я могу обрести здесь счастье. На следующий день мы встречаемся, он говорит, ты знаешь, я все забыл. И мне теперь так хорошо. Это то, что говорит сейчас Махарадж. Что стоит прийти на Харикатху, и все эти проблемы уходят. So, himself, Chaitanya Mahaprabhu, about this holy name, you know, many times he gave so many instructions to this devotee, many times. What time? When he telling so many times, some time to time he telling glory of this holy name. So that one certain time Mahaprabhu telling all devotee, well, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mahaprabhu telling, Prabhu vale kahilam, yehi mahamantra. Mahaprabhu telling, I am tell this mahamantra. Yaha japa gya sabhe kariya nirbandha. You know, I get the Harinam, you can take this Harinam and chanting Nirbandha, Nirbandha, meaning peaks around, you know. Sometimes you are thinking, oh, very long time I am chanting this name, Chotki, but not happening any fruit, you know, many times I am chanting. Well, no, if you are from hardly, if chanting this holy name, Mahaprabhu himself telling, Yahite Sarvasiddhi Haive Sabar, all kind of perfection, you got this holy name. This holy name is then not different to Lord Krishna, you know. Necessary can, by love and affection, you can chanting this holy name, you know. Love and affection, then he must give some fruit to you, even nicely you are chanting. And also chanting some peaks round. Not like this, oh, if you come to mind chanting some round, he not any come desired, then hanging this, you know, the mala is hanging. Well, no, Mahaprabhu telling, necessary you can keep some peaks round chanting. Minimum try to 16 round you can chanting. Even Mahaprabhu telling chanting 64 round, minimum try to 16 round, minimum try to chanting. And telling why? Mahaprabhu telling, yaha japa gya sabhe kariya nirbandha. Nirbandha meaning peaks round. Why? What is reason? So telling, so Mahaprabhu telling, this Kali you attend to Lord, only process this holy name. Through this holy name you can attend to Lord. But our bhajan is the going increase, not decrease. How can I understand? You can understand this mala, you know. Why Lord and Lord's name, they are not different, it is the same. So our bhajan going increase, not decrease, only one thing, you can understand how many mala you can chant today, you know. So Mahaprabhu telling you can try to fix around. If fix around not today, if some more work you cannot chanting, then next day you can try to fulfill this next time. Однажды Шри Чайтанья Махапрабху собрал своих спутников и сказал им, старайтесь ежедневно повторять определенное количество святого имени. Это называется нирбанда.
То есть фиксированное количество, обетованное количество святого имени. На четках у нас есть 108 бусин, 108 махамантр, плюс есть счетчик. Каждый круг на четках – одна бусинка вниз. Каждых 16 кругов на другой стороне счетчика – одна бусинка вниз. Шри Чайтанья Махапрабху просил своих последователей в день минимум повторять 64 круга махамантры. Или как минимум, это уже для людей этого мира, так сказать, далеких от такой праведной жизни, как минимум 16 кругов. Это занимает примерно 2 часа. Почему? Он сказал, потому что благодаря такому обету нирбанда, фиксированного повторения, фиксированного количества святых имен, человек достигнет всех совершенств. Не так, что сегодня у меня есть настроение, сегодня у меня все хорошо, настроение радостное, солнышко, птички поют, поэтому да, хорошо, Господь, я повторю какое-то количество твоих святых имен, может даже чуть больше, чем обычно, потому что сегодня все хорошо. Он берет четкий, повторяет. На следующий день он проснулся, там что-то там у него не так пошло, кто-то что-то наорал, что-то не так, в общем, не с той ноги встал. И все, он смотрит на свои четки, настроения нет, он их вешает на гвоздик, на крючочек или на полочку, ходит и говорит, не, сегодня я не буду повторять. Нет, нужно, пускай это будет немного, но это будет стабильно, каждый день, несмотря ни на какие изменения в настроении. Тогда это принесет благо. I finished on this moment, что what every day, same fixed quantity. Not depend on the mood, good mood or not good mood. Yeah, necessary can something is figure out why, you know, so you can understand my bhajan is going down. Также, если кто-то хочет понять или обрести прибор, так скажем, некий индикатор состояния своей духовной жизни, то как раз вот это вот количество, обетованное количество кругов и будет таким индикатором. Если это количество постепенно растет из года в год, это означает, моя духовная жизнь улучшается. А если оно уменьшается, человек может понять, моя духовная жизнь ухудшается. Yeah. So, and you know, when Gurudev gave this mala, this is not mala, he gave to Krishna, Radha and Krishna. This is from Radha Krishna. If one day you did not chant that meaning, Lord whole day became hungry. If one day you not change your cloth, not take a shower, don't eat, what happening? You are not feeling good. Like this one day, if you don't chant this holy name, meaning hold this name with the not take shower, don't eat, all day stay hungry. So Guru Bhargava was saying. Soul hungry. Huh? Soul hungry. Soul atma, hungry. Atma, atma hungry. Hungry also, atma hungry also, mala hungry. Okay. Both is hungry. Okay. Это мало, то есть четки. Это на санскрите называется мало. Вот. Это мало не просто бусинки, это сами Рада Кришна. Почему? Потому что это мало сделано из тулуси. Там, где тулуси, там присутствует божественная чита, Рада Кришна. И когда мы повторяем святое имя, мы служим божественной чите, в том числе кормим их. Один из видов служения божественной чите – это подносить им разные яства. Поэтому, когда преданный повторяет «Аре Кришна, Аре Кришна», он говорит «Рада Кришна, Рада Кришна». Он служит их соединению, потому что святое имя не отлично от носителя святого имени. Он говорит «Рада Кришна», то есть он соединяет, устраивает встречу, и он им служит всевозможными ресурсами, в том числе кормит. В тот день, в котором он не повторял святое имя, что происходит? Он оставил Рада Кришну голодными? Я говорю, Махарадж, я не понял, кто голодный, четкий или душа, которая недополучила порцию духовной энергии через повторение. Он говорит, и душа голодная остается, и Господь голодный. Почему? Потому что счастье души зависит от счастья Господа. Хорошо. Было Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. You know, our Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, you know, he did not finishing 1 lakh harinam. He did not eat anything, you know. He wake up maybe 200, very earlier he's sleeping, wake up very earlier, and maybe 3 o'clock and 2:30, 3 o'clock, and sit down and chanting Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And he tried 1 lakh harina finishing, then he took the breakfast. Yeah? So, you know, before breakfast, he tried to finishing 1 lakh harina. You know, and then whole day also chanting name, you know.
So every day he chanting Tudlak Harinam. But necessary you are also minimum, you know, if somebody chanting more, this is very nice. But not less in a 16 round. Sometime you are make some excuse. Oh, you have no time, whole day I am working, I have a job, you know. It makes some excuse, well, no. They not make any excuse. So Swami Maharaj, Bhaktivedanta Swami Maharaj is telling how many hours need to do job working. 8 hour, 10 hour working. And how many hour you want to sleep? 8 hour sleep. And 10 hour you can do your own work. Then you have 10 and 8. If the 8 is now the 6 hour. But he, yeah, you can do the bhajan 6 hour. Yeah. So you have so much time. If go to some cinema, if their work is the 5 hour, then 2 hour, anyhow, quickly could work finishing. And take 3 hour, take go to cinema, 3 hour, sitting down, look the movie, you know. But if they then hurry now, then you are making some excuse, you know, all no. Наш Шрила Бхактивиданта, Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж жил таким образом. Он вставал в 2:30 утром или в 3 часа, вот в этот промежуток, брал четкие в руки и начинал повторять святое имя. И пока не завершал 64 круга, он не останавливался и не принимал завтрака. Только после того, как он завершал 64 круга, он принимал завтрак и занимался какими-то другими делами. До этого он ничем другим не занимался. Конечно, может быть, многие из вас, для многих из вас это будет слишком столько повторить с утра, но хотя бы минимум 16 кругов до завтрака повторить. Махарадж, вот мой, sorry. So, the Maharaj, he chanting 1 lakh before, and the whole day, 2 lakh every day. You know, if necessary, you got minimum chanting 16 rounds. Yes, I told you. Sometimes you make excuse, you have no time. То есть не должно быть причин, по которым мы не будем повторять святое имя. Например, у нас сколько уходит на работу? 8 часов, иногда 10 часов. Потом на сон уходит 8, а то и 10 часов у кого-то уходит. И сколько времени остается? Ну там 6 часов, 4 часа может остаться, да? И то есть, в принципе, у нас есть время повторить хотя бы 16 кругов. Если, например, вас заинтересовал какой-то фильм, там какая-то серия, какого-то там чего-то вышло там, вот, реклама, и человек готов быстрее, интенсивнее работать, чтобы раньше уйти с работы, но попасть на нужную ему серию. Он найдет причину, чтобы попасть на серию, но, что касается святого имени, быстрее мы найдем причину, почему мы не будем повторять больше, или почему вообще сегодня не возьмем четки в руки. Yeah, there are 10 hour working, 8 hour, another 10, yeah, okay. So, you know, so what are doing, you know, what are you doing, why you are doing something for happiness, our aim and objective is the happiness. How can get happiness? So I am doing everything, but how can get happiness? Only when we chanting this holy name. Mahaprabhu telling yahite sarva siddhi hai besavar. If chanting this holy name, only this way you can become happiness. You doing this material work, you are not getting happiness. Anything this material world cannot give any happiness you. As much you are attachment to this material world, that much you are suffering. How much you attachment here? Why one day everything make destroy? That much you can happiness as much you are chanting. Tulsidas told. He gave 7 examples. He gave. Oh. You know this Tulsidas, he telling 7 examples. You know this 7 example? No, but I remember one phrase he told, more easy to receive water from the stone and give from the water than receive happiness without bhajan. He gave 7 example. He gave, if somebody telling churning the water may becoming possible, give, well, impossible. But I can accept this thing. If somebody take this sand and this is the you are telling this is the you can the sand, you know, take sand, you can try to piece not possible coming the oil, the impossible. If somebody tells sky the growing the flower, impossible, I can believe. If some telling robot have horn, this is the impossible. Robot. This is the, you know, there one animal. Mm-hmm. You know, if somebody tell he have some horn, well, impossible. You know, robot? Ah, rabbit. Rabbit.
and some were telling he's the maybe some fire came from ice. It's impossible, I can believe. If somebody telling, you know, there gives seven example, the impossible become possible. If somebody thinking, oh, I am not doing bhajan, I am happiness. Well, I cannot believe this. Why? This material world, dukha alayam asasvatam. Почему это так важно? Почему Махарадж так настаивает о том, что важно повторять Святое Имя, то есть совершать служение Кришне? Потому что все хотят быть счастливыми, все, без исключения. Нет тех, кто бы осознанно стремился к несчастью. Наоборот, все ли стремятся к счастью? Как они это понимают, так и стремятся. Вот они понимают себе счастье таким, и они к этому стремятся. Но великий поэт Туласидас, который написал Рамачаритамасу, он говорит, он приводит семь примеров того, во что он готов поверить, что в принципе невозможно, но он готов в это поверить. Он говорит, если вы будете пахтать воду, и вы скажете мне, что пахтая воду вы получили ги, я поверю. Если вы... ги, топленое масло. Если вы мне скажете, что выжимая песок вы получили масло, я поверю. Если вы скажете, что видели цветы в небе, а в ведах это пример того, чего не бывает, вот, я поверю. Если вы скажете, что встретили рогатого кролика, я поверю. Если вы скажете, что видели пламя, которое вспыхнуло из льда, я поверю. И так он привел семь примеров. Но он сказал, я никогда не поверю, что кто-либо счастлив, если он не служит Кришне. Что возможно счастье без служения Кришне. Почему? Потому что этот мир называется Дукхалая Машашватам. Не называется, это его природа. Дукхалая означает исполненные дуки, страдания. Здесь все исполнено страдания. И без служения Кришне здесь невозможно быть счастливым. As much you're doing chanting. As much you're attached. Yeah, attached and chanting, remembering to learn that time only your happiness life. And as much you attack this material world, you are that much you are suffering. Why this material world want to destroy? То, насколько у человека развита привязанность к этому миру временного, что противоречит душе, она хочет лишь вечного. Вот настолько живое существо будет несчастно в этом мире. То насколько оно привязано к духовному, к служению Кришне, настолько оно счастливо. So Chaitanya Mahaprabhu telling, this Kali Yuga know any another dharma. If somebody left this Hare Krishna Mahamantra, Mahaprabhu telling try some yoga, some karma, some jnana, Mahaprabhu telling, this fruit completely useless. Why? This Kali Yuga dharma only Harinam Sankirtan. Harinam, Harinam. So without this holy name, any way, you are not any satisfied. Then you are completely satisfied only by chanting. Why? Scripture gave this order, Kali Yuga kevala nama adhara. Kali Yuga only this holy name. В священных писаниях описываются разные методы духовного возвышения или обретения желанного, то есть достижения определенных целей. Карма, гьяна, дьяна, то, что сегодня упоминалось. Шри Чайтанья Махапрабху говорит, я не верю, что эти методы хоть кому-то, хоть чем-то помогут. Ни карма, ни гьяна, ни дьяна, то есть ни благочестивая жизнь, ни развитие знания, ни медитация сами по себе никому не помогут, если нет бхакти, если нет преданности Господу. If you follow any another way, you never get fruit. This any jag, jagya, tapasya. Нет ни аскезы, ни совершения жертвоприношений. Это все не принесет плода, результатов в Кали-югу. Only the sadhya and sadhan, only this holy name. Единственная цель и в то же время средство в Кали-югу – это воспевание Святого Имени. Это и цель. Почему? Потому что счастливая душа поет. Поет о том, кого любит. Bless you, Harinam Sankirtan ki. Jai. Bless you, Sachinandan Gaur Hari ki. Jai. Bless you, Giriraj Maharaj ki. Jai. You can tell some glory of Giriraj Govardhan, okay? How many minutes? Yeah, 10 minutes you can tell. Bless Giriraj Maharaj ki. Jai. Here, anybody can tell some Giriraj past time? Если кто-то, кто хочет рассказать Лилу поднятия холма Говардхана. Are you all this Prabhu? What name? Garuda Prabhu? Garuda Prabhu. No. No Garuda. Anybody? Yeah. Amal can speak? Madhavananda, maybe. Huh? Who? Madhavananda Prabhu. Madhavananda Maharaj?
Madhavanand Maharaj. Isarvari? Isarvari Maharaj? Can I speak something? Giriraj Govardhan? Okay, stand up. А, надо микрофон, кто включит. Hare Krishna, telling Giri, you know, Giriraj have so many telling. Hare Krishna, Hari Bol. Hari Bol. Hari, can tell Giriraj have so many glorification. If your life, one time, you are worshipped this Giriraj Govardhan, and your life and life, you are never shortage any cloth, any grain. Sarvabhishta Pradata. Yes, Sarvabhishta. All our desire he fulfilled. Если кто-либо хочет, чтобы исполнились его желания, у вас есть, вам дается шанс, есть одна личность, его зовут Гирирадж, царь среди гор, это волшебная гора. Его еще одно имя – Сарвабишта Прадата, тот, кто исполняет все желания, настолько он добр. Поэтому мы сейчас послушаем о славе Гирираджа, чтобы узнать о нем, кто он такой. Хари Кришна, Гирирадж Махарадж, это в Раджадхаме, святой обители Кришны, есть не одна необычная гора. Она очень дорога Кришне, и есть лила, связанная с тем, почему он так дорог, почему мы поклоняемся ему, почему все вайшнавы ему поклоняются. Однажды Кришна во время своих проявленных игр на этой земле, он был маленьким мальчиком, и жители Вриндавана, они собирались проводить поклонение Индре, ежегодное поклонение Индре. Они все готовились, браманы готовились, папа Кришны, Нанда Махарадж, они, Яшода мама, все жители, все старшие, гопы и гопи, они готовили огромное количество подношений для Индры, чтобы удовлетворить его, потому что Индра, он ответственен за дожди, за урожай. А пастухи, они привязаны к урожаю, они привязаны к дождям и к плодородной почве. Поэтому они поклонялись Индре для того, чтобы умилостить его, и чтобы он дал дожди, чтобы он дал хороший урожай, траву, чтобы коровы паслись и давали много молока. И, ну, Кришна, он был очень заинтересован, что же такое происходит вообще, что же за необычный такой праздник предстоит. И он подошел к своему папе и сказал, что: «О, баба, а что вы сейчас собираетесь делать, что это, почему вы тут готовите столько всего, для кого это вообще?» Нанда Махарадж сказал, что: «Ну, сынок, ты еще не понимаешь, ты еще не дорос, ты маленький. Ну, я тебе объясню, мы поклоняемся Индре, потому что это наша традиция, мы каждый год ему приносим поклонение, он дает нам дожди в ответ, он проливает свою милость. Мы зависим от этого, мы зависим от его милости». Кришна удивился очень сильно, откровенно, он сказал, что: «Отец, но ведь это на самом деле не так. Причем здесь Индра? Индра, он просто слуга Верховного Господа, он исполняет его волю, волю Нараяны. И он посылает дожди, потому что он вынужден это делать». И Кришна начал приводить разумные аргументы. Он сказал, что: «Отец, посмотри, вот здесь мы сейчас поклоняемся Индре, а где-то в другом месте Индры не поклоняются. Что там, пустыня? Там не идут дожди разве?» Горы, океан. Да. Нанда Махарадж вначале сказал, что он вообще такое говорит, откуда у него такое знание. Он подумал, что: «Нет, сынок, не мешай вообще, иди отсюда». Кришна дальше начал проводить еще более разумные аргументы. И таким образом, своим влиянием, Кришна уговорил всех старших Вриндавана, что да, что-то мы делаем не то. И Кришна сказал, что: «Послушайте, тот, от кого мы реально зависим, от кому мы должны поклоняться, это Гирирадж Махарадж, это холм, который находится во Вриндаване, на котором пасутся наши коровы, где растет прекрасная зеленая изумрудная трава, где прекрасные деревья. Это холм Говардхан, на самом деле, проливает свою милость, и он дает все эти прекрасные травы, которые кушают наши коровы, потом дают ароматное молоко». И под влиянием Кришны все старшие, они в это очень искренне поверили. Они подумали, что да, что твой сын, он говорит истину.
мы должны его послушать, мы должны сделать так, как он говорит. И Кришна сказал тогда, что давайте вот все, что мы приготовили для Индры, мы возьмем это все и предложим Гирираджу Махараджу. Он будет доволен, все будут довольны, коровы будут довольны, и все, всем будет хорошо. И все очень вдохновились, сказали, что да, давайте так и сделаем. И они устроили... Okay. И тогда они устроили праздник Гавардхана. И они устроили праздник Гавардхана Пуджу. Они взяли все эти огромное количество подношений. Там говорится, что было приготовлено там целые моря сладкого риса, огромные горы разного сабджи, всяких сладостей, йогурта, молочных всяких подношений. И они все это поднесли Гирирадже Гавардхану. И произошло нечто удивительное. Гирирадж Махарадж принял образ такой как бы личности. Он начал все это поедать. Он начал принимать это все. И он съел все. И начал требовать еще. Начал говорить, что «Аньор, аньор, еще, еще, я хочу еще». И тогда уже ничего не осталось. И, по-моему, там... Они поскребли по сусекам, принесли мешки зерна, риса, все гороха, всего прочего. Он съел и это. И когда не осталось ничего, они взмолились и сказали, мы простые, бедные пастухи, у нас больше ничего нет. И тогда Кришна взял листочек туласи и предложил Гирираджу. Гирирадж съел и сказал, триптосми, я доволен. И тогда произошло еще более удивительное чудо. Все, что они предложили, оно вернулось. То есть у них... потом состоялся пир. И они после этого они совершили парикраму вокруг Гирираджа Гавардхана. Но потом произошло то, чего они не могли ожидать. Кришна Вавраджа, он все, что связано с Кришной, оно и сладостно, и в то же самое время оно сулит очень большими проблемами. Если Кришна что-то затеял, жди каких-то неприятностей. И тут Индра, он на своей локе, Индра-локе, он увидел, что что-то происходит не там. Эти пастухи глупые послушались какого-то мальчика вообще, маленького. И они нарушили традицию, они оскорбили меня. И тогда Кришна, Индра решил их проучить. Он, так он, как он повелитель стихии дождя, он послал туда наводнение. Он послал туда гром и молнию, он пытался разрушить Вриндаван. Но Кришна, он сказал, что нет никаких проблем, идите все за мной. И Кришна на мизинце своей левой руки, он поднял Гирирадж Гавардхан и всех позвал под него. Это было удивительное чудо. И все жители Враджа, они собрались там и просто переждали, когда Индра сделает омовение Гирираджу Гавардхану. Когда он... 7 дней, да, это моление в течение 7 дней. Он омывал его, совершал ему пуджу, говорится, что своими молниями, которыми он бросал Гирирадж Гавардхан, он выгонял оттуда всех змей, скорпионов, ненужных всяких животных. Таким образом он помыл, почистил Гавардхан и постепенно успокоился. Он понял, что Кришна — это необычная личность, что это верховная личность Бога. И потом он спустился и попросил у Кришны прощения. Таким образом... Кришна показал, что славу Гирираджи Гавардхана, что этот холм, он очень дорог ему. На холме Гавардхан Кришна со своими возлюбленными, преданными, он совершал очень много разных игр, разных лил. И это место во Вриндаване, оно очень ценится вайшнавами, потому что считается, что Гирирадж Гавардхан, он исполняет все желания. Но исполняет только лишь желания нашего сердца, самые искренние желания. Поэтому вайшнавы, они совершают парикраму вокруг Гавардхана и молятся ему об исполнении самых сокровенных духовных желаний. Гирирадж Махарадж ки джай. Гирирадж Гавардхан ки джай. Харе Кришна. Найка, can you speak something, Гирирадж? Ха? Stand up. Little bit. Oh, немножечко, how Гирирадж Говардхан came here? Как Говардхан появился в этом мире? What you want to say? Ну или то, что будет, на что будет вдохновение, что сказать о Гирирадже. Харе Кришна.
Я поделюсь тем, что сейчас мне пришло в голову, когда я слушала вот нашего брата. Я вспомнила Катху Гурудева. Сама я часто бывала в те дни, когда была Говардхана Пуджа. В прекрасном храме Шиватрайан Махараджа Гиридхары Гоуди Матх, рядом с Говардханом, наш Гурудев Махабхагат, великий вайшнав, Расика вайшнав, он выстроил большой-большой храм, храмовый комплекс. Вот, наверное, многие здесь уже бывали там. Вот. И вот этот день, он происходил таким торжественным, особым образом. С утра Гурудев всех нас собирал в алтарной и что-то рассказывал немножко о Лиле Говардхана и посылал своих с собой, ну, в смысле, со всей парикрамой, со всеми преданными, своих верных учеников, саньяси, и в том числе Шридхара Махараджа, других великих вайшнавов. Потому что вайшнавы, они вот нас вели на Говардхан и рассказывали сладкую катху во многих частях этого трансцендентного места. И какой наказ Гурудев всегда давал? На самом деле Говардхан, он исполняет все желания. И материальные, и духовные. Об этом знают многие индусы. И знаете, что они делают? Они, допустим, у них есть какое-то желание материальное. Например, чтобы у них родился ребенок. Или, например, чтобы у них был какой-то дом. Красивый, хороший. Ну, еще что-то, богатство, например. Они приезжают с семьями. Они совершают аскезы вокруг Говардхана. Парикраму они совершают. Как они могут совершать парикраму? Они в дандаватах, например, обходят часть Говардхана или весь Говардхан. Как это происходит? То есть они укладывают свое тело на землю возле Говардхана, отмечают, значит, камушком край своей, там, допустим, головы. От этого камушка снова идут вперед, ложатся ногами к этому камушку и снова камушек ложат. Перекладывают камушки, то есть они так отсчитывают дандаватами ту территорию, которую они как бы вот пройдут своим телом. Например, такую парикраму совершают, да? И на самом деле я знаю реальные случаи, когда индусы и русские, наверное, еще какие-то люди, просто зная это, они получали материальные желания, исполнение материальных желаний, когда они совершали пуджу Говардхану, парикраму таким образом, их материальные желания исполнились. Истинная правда, я знаю реальных людей. Вот. Но что говорил Гурудев, когда посылал вот всех нас, своих учеников, дочерей, сыновей, он строго-настрого так смотрел, так очень строго, во весь большую-большую алтарную, он так всех окидывал своим острым взглядом, и он говорил, вселяя, так сказать, желая укрепить наш разум, он говорил строго-настрого, вы идете к самому Кришне, вы идете к слуге Кришне. То есть на самом деле Говардхан это и сам Кришна, и слуга Кришны. Вот. И вы знаете, что Говардхан выполняет все желания, но вы просите, что только духовное. Никаких материальных желаний не загадывайте. Почему? Потому что исполнится материальное желание, но вы с собой не возьмете плоды этого желания в следующую жизнь. Вот. Поэтому воспользуйтесь этой удачей, этой возможностью и идите и загадывайте, что говорил нам Гурудев. Духовное желание какое? Просите Кришна прему. Кришна према очень редха. И вы просто настолько удачливы, что сейчас вы идете под руководством вайшнавов, под руководством всей гуру Варги, идете в это трансцендентное место. Простите Кришна прему. И Говардхан всегда, ну, то есть он исполнит ваше желание. Потом немножко, знаете, среди, так сказать, преданных старших, ну, я узнала, что Гурудев, конечно, он все правильно нам, так сказать, мозги прочищал, но он немножко от нас еще и скрывал такой момент, что на самом деле, то есть он не мог, конечно, это сказать, я узнала просто от старших преданных, что вот мы, вот, например, я, да, вот джива такая обусловленная, я пришла к Махабхагавату. Сколько там жизней вращалось в круговороте, так сказать, самсары, и мне вот так вот повезло. И на самом деле вот Шива Гурудев, вот он посылал всех нас, он сам молился Гирираджу Говардхану.
Потому он чистый преданный. И Гирираш Махарадж, он просто, понимаете, ему некуда деваться. Он исполнит его желание. И, естественно, все мы, кто под руководством Шива Гурудева слушал его и делал то, что он говорит, все мы, понимаете, когда-нибудь, когда мы будем готовы, Кришна прямо мы получим. Понимаете? То есть, как сказать, вот, просьбы чистого преданного, они вот все, 100% исполнятся. Сатья Санкалпа, качество освобождения души. Подтверждает пандит. Санкалпа означает то, что гуру пообещал, освобожденная душа исполнится. Вот. И я знаю тоже очень много преданных, которые вот видно было, они говорили, как они верят в Гурудева, и как они шли, и молитвы, ну, как бы с чистым, очень чистым сердцем. И через какое-то время я видела, как они прогрессируют, как они очищены, как они светлые, какая у них шарадха, понимаете? Вот, ну, я понимала, что это милость их, то есть они настолько уверовали. Опять же, кто веру дает? Гирираш Махарадж, он и дает эту веру. И давал эту веру, понимаете? Кому-то, кто просил материальное желание, он давал все это. А кто просил Кришнапрему, вот чем награждал Гирираш Махарадж. Он дживу обусловленную наделял таким разумом, что у него росла вера. Вера в вайшнава, в гуру, в их наставления. И вера в то, что у меня все получится под руководством, ну, как бы, вот действительно вот, чистейших преданных. Вот. Ну, в общем-то, вот это все, наверное, что я хотела сказать. Поздравляю всех, кто вообще в этом участвовал, был под покровительством Махабхагавата. На самом деле он не ушел в Шива Гурудев, я вам так скажу. Вот я его, можно сказать, дочь, а здесь внуки уже сидят, внуки и внучки. Вот. Как известно, дедушки, они более любят своих внуков и внучек, нежели детишек. Поэтому вот все, кто уже пришли под руководство наших саньяси, вы получите еще большую милость. Ну, я не знаю как, но уверена, что вы получите ее. Вот, да будет так. Блеси Гирираж Махарадж ки. Блеси Гирираж Говардхан ки. Окей, спасибо. And he can speak something? What he left? Oh, so many left, Maharaj. So many left. So many. We can speak so much. For example, in which mood to worship Govardhan as Vishnu, as Haridasa Varyu, or someone else, for example, or how he is appeared in his world, nothing else was said. And okay, Hari, Hari. Well, Giriraj Maharaj ki jai, jai jai Sri Radhe. So, well, our sampradaya, you know, this Giriraj puja is the some special puja our sampradaya. В нашей школе сампрадая поклонение Говардхану уделяется особое внимание, то есть особая пуджа, особое поклонение Говардхану. You know, our all Goswamis, they are take shelter of this Giriraj Govardhan. Sanatana Goswami, he the Labanga Manjari, you know, he the Labanga Manjari. But even he, every day, he used to go to Giriraj Govardhana, he doing parikrama. And when he doing parikrama, one day complete by this prem, overblamed this prem, he became fainted. That time Krishna Balaram he appeared, Giriraj Govardhan. And you know, Baladev Krishna take, you know, Krishna take this head, kept this left. And Baladev Prabhu, you know, take this chadar and gave to, you know, wind gave. And when he's the consciousness came down, then time, Krishna telling, oh, why you are doing every day to parikrama, now you become old, now you can, no need to parikrama, no, every day you can do parikrama, now you don't do parikrama, no, how many day I can stay this material world, every day I want to do parikrama, then Krishna himself, then he gave to Giriraj Sila, you know, there are four print there. Krishna's lotus feet and Krishna's this is the stick and this flute and one is the hope of this cow, you know, give. If four time you are doing this parikrama, then you can get the same fruit when Giriraj Govardhan parikrama. Учителя, ачарья нашей школы, все поклоняются с особой любовью Гирираджу Махараджу. Например, Шрила Санатана Госвами, старший из шести Госвами,
шести святых, который является в духовном мире Лабанга Манджари, то есть непосредственно служанкой Шримати Радики, он каждый день обходил Гирадж, несмотря на жару или холод. Каждый день, это занимает 6 часов пешком, каждый день. Даже в преклонном возрасте он это делал. Каждый день отправлялся в паломничество вокруг Говардхана, обходил его полностью. Однажды он от жары потерял сознание. И тогда Кришна и Баларам, Баларам – это старший брат Кришны, они появились перед Санатной Госвами. Кришна положил голову Санатной Госвами себе на колени, а Баларам начал омахивать его своей одеждой, так, чтобы он очнулся. И когда Санатная Госвами очнулся, Кришна сказал: «О, Санатная Госвами, ты сейчас уже стал пожилым, у тебя мало силы, мало здоровья. Не нужно тебе больше совершать это ежедневный изнурительный труд, паломничество, обходя Говардхан полностью. Ты уже достиг совершенства, нет необходимости». На что Санатная Госвами сказал: «Нет, я буду это делать, это мой обет. Я жив, пока я следую своему обету, поэтому я буду продолжать». Тогда Кришна, понимая, что он не может изменить решимость своего бхакты, своего слуги, он сказал: «Хорошо, я дам тебе кое-что». Он взял шилу, камень с Говардхана, и оставил отпечаток своей стопы на этой шиле, а также отпечаток своей пастушьего посоха, отпечаток флейты и отпечаток копытца теленка. И он сказал Санатной Госвами: «Ежедневно обходи 4 раза этот камень». И это будет приравниваться к обходу всего Говардхана, который занимает 6 часов. Таким образом, он облегчил, чтобы его бхакти Санатана Госвами не страдал, так устроил. And also Sri Raghunath Das Goswami, you know, he telling Nija Nikat Nivas Dehi Govardhana Purnatva. Who is the Raghunath Das Goswami? The Rati Manjari. He the eternal associate of... Even he is the telling, oh, Giriraj Govardhan, kindly gave me, placed your lotus feet, you know. And Vishwanath Chakravarti Thakur, and Jeev Goswami, Rupa Goswami, you know, they are, everybody take the shelter of this Giriraj Govardhan. And even Narada Muni, they are Narada Kunda, you know. When this Narada, once he hearing Ashtakalya Lila from Shankar, now when he listening and he understand Gopi's mood is the topmost mood, then now he think how can enter this in this sweet pastime. Then he go to Vrindadevi. Tell you, without mercy of this Tulasi Devi, Vrindadevi, anybody cannot only see the arranging of this sweet pastime. When go to Vrindadevi, then Vrindadevi herself tell, without mercy of Giriraj Govardhan, anybody cannot attend this sweet, enter this sweet pastime. Then Narada himself take of Sri Giriraj Govardhan. There one Narada Kunda, you know, he also take austerity to take the shelter of Giriraj Govardhan. Srila Raghunath Das Goswami, который является Рати Манджари, служанка Шримати Радики в духовном мире, поет Ниджаникатанивасам Дехи Говарданатам. О, Гирадж, пожалуйста, даруй мне прибежище у твоих склонов. Все великие души стараются принять прибежище у Говардхана, потому что он исполняет все желания, в том числе самые трудноисполнимые духовные желания, такие мечты, о которых даже трудно помыслить. Великий преданный Нараяны, Нарада Муни, услышал однажды от Господа Шиви о славе игр Рада Кришны. Он услышал Аштакалья Лилу, как в течение 8 частей суток Кришна и Шримати Радика являют свои игры. Разные сладостные игры. И ему захотелось войти в эти действия Господа, участвовать в этом, потому что от этих повествований сходила такая сладость, такое очарование, которого нет на планетах Вайкунхи, в царстве божественного величия. В мир Кришны он очень сладостен. И Нарда захотел войти в эти игры. И он понял, что нет высшей любви, высшего настроения служения Кришне, чем служение в Раджа-деви, чем настроение и служение в Раджа-деви, девушек в Раджа. И он захотел стать одной из них. И он спросил у Вринды, Вринды Деви, повелительницы леса Вриндауна, где Кришна являет свои игры, где находится холм Говардхана: «Пожалуйста, пожалуйста, помоги мне войти в это настроение, высшего настроения любви к Кришне. Помоги мне стать одной из Враджа Деви, одной из девушек Враджа». Вринда Деви или Туласи,
она та, кто устраивает игры Рады Кришны, а устраивает их встречи в лесах Враджа, в рощах Враджа. И без нее никто не сможет участвовать в этом, без ее повеления. Она режиссер этих игр. Она вписывает тех в эти игры, кто очень жаждет. Но без ее повеления, без ее санкций никто не сможет войти. Поэтому Нарда Муни знает, обратился к ней. А она ему сказала: лишь одна личность может исполнить твое желание. Слишком твое желание очень высокое. Лишь одна личность может исполнить. Это Гирирадж Махарадж. Поэтому ты должен поселить своего склонов, поклоняться ему, и он исполнит твое желание. С того момента Нарда Муни поселился на Нарадакунде. Там есть одно озеро небольшое возле склона Говардхана. Оно называется Нарадакунда в честь Нарады, великого святого. И он там совершал свою аскезу, чтобы войти в игры, в сладостные игры Рады Кришны. Гирирадж Махарадж ки! And even this is the Uddhav, you know, he also takes shelter of Giriraj Govardhan. So Gurudev telling, you know, there are the three the Haridas Bharja. One is the Yudhishthira Maharaj, one is the Haridas and Haridas, but he is the Uddhav and Haridas Bharja is the Sri Giriraj Govardhan. And when Uddhav came Braj, when saw the glory of this Brajavasi, Nanda Baba, Mother Yashoda, Gopis and Radharani, when saw Radharani Prem, you know, then Uddhav is so much surprised. Now he want drop Radharani, mood of one drop. Then he think, how can I attend? Then telling, without mercy of Giriraj Govardhan, I cannot attend. So he take the form of a grass, you know. He take form of a grass. Gurudev telling, you know, this Uddhav Kunda, all grass is the Uddhav. He take the form of all grass. And he take the shelter Giriraj Govardhan, he the worship. Even Uddhav, he the, you know, Jnani Bhakta, Premi Bhakta, Premapara, Prematur Bhakta. Even he is the Prematur Bhakta, he also takes the Giriraj shelter of. So Gurudev telling, this is the not Haridasa, he is the Haridasi. Gurudev telling, well, why Haridasi? Well, even not Dasi, how gave Uddhav take the shelter of Giriraj Govardhan? He want the mood of gopis. And how he is in the mood of gopi, how can he give the mood of the gopis? So Gurudev telling, he is the not Haridasa, he is the Haridasi. Еще одна великая личность принимает прибежище у склонов Гирираджа. Его зовут Удава. Это сам Брихаспати. Брихаспати – учитель богов. Очень ученая личность. Он пришел в мир в игры Кришны, в Двараки, став личным советником, министром, другом, слугой и тенью Шри Кришны в Двараки. Он очень дорог Кришне. Однажды Кришна подумал о том, с кем бы мог разделить свою грусть, разлуки с Враджем? Кто бы мне мог понять? И тогда он подумал, пошлю-ка я своего друга Удаву во Вриндаван. Пусть он обучится тому, что там происходит. Пусть он поймет, насколько велика слава любви жителей Враджи. Тогда я смогу рассказать ему о своей грусти. Я могу поделиться своей печалью. И он сможет меня понять. И он послал Удаву во Врадж. И Удава, когда увидел любовь жителей Враджи в разлуке с Кришной, увидел разлуку отца Кришны, Нанды Бабы, мамы Яшоды, особенно разлуку девушек Враджи, особенно разлуку самой возлюбленной среди всех девушек Враджи, Шримати Радики, возлюбленной Кришны. Он был настолько поражен увиденным, он подумал, я-то думал, я лучший среди слуг Хари, то есть Кришны. Есть три Харидаса, то есть три лучших слуги у Господа Хари. Это Юдиштхира, старший среди пяти братьев Пандавов. Это Удава, о котором сейчас рассказываю, о котором рассказывал Махарадж. И сам Говардхан. Но он известен как Харидаса Варью. Варью означает лучший среди Харидасов. И Удава размышлял, как же мне обрести такую любовь, хотя бы капельку любви, которой обладают жители Враджа, особенно той любви, которой обладают девушки Враджи, и особенно той любви, которой обладает Шримати Радика. Самая близкая спутница Кришны, его самая возлюбленная. И тогда он подумал, я поселюсь у склона Говардхана, потому что он исполняет все желания, и я стану травой. Почему? Потому что девушки Враджа будут проходить, и пыль с их стоп будет оседать на мне, на моей голове. И тогда их желание, их жажда служить Кришне передастся мне, их настроение передадутся мне. Итак, он стал травой на берегу озера, которое сейчас называется в его честь Удавакунда, то есть озеро Удавы. И по-прежнему он там присутствует в форме травы. Telling Guru Haridasi. И еще.
Шримати Радика прославила Говардхан. В 10-й песне есть стих соответствующий, где она его называет Харидасаварию, лучшим среди слуг Хари, за то, как он служит. Но однажды Шрила Гурудев, наш духовный учитель, поднял вопрос, кто же такой Говардхан на самом деле? Если он Харидас, то есть мужского облика, то как он может наделить Удаву, Нараду и всех великих личностей настроением в раджа-гопи, девушек в раджа? Он должен быть сам такой девушкой. И наш Гурудев сказал, по этой причине мы можем догадаться и понять, что в своем самом сокровенном образе Говардхан не Харидас, он Харидаси, он служанка Шри Рады и Кришны. То есть не он, а она в своем высшем проявлении. Бхала Гирирадж Махарадж ки. So Gurudev telling why he became stone. You know, he is the Haridas Bharjya. Why he became a stone? So Gurudev telling, two reasons Gurudev telling. You know, first reason telling Gurudev, now they are Raghunath Das Goswami writing Pramada Madana Leela Kandare Kandare Te Rachayati Navajuna Dvanda Masmin Mandam. Now Giriraj Govardhan is thinking, he doing Pramada Madana Leela Kandare Kandare. He there in Al Cave and this Al Kunja, he doing Pramada Madana, milk the Sringar Ras. Sometimes the honey, drinking honey, sometimes kunja pastime, sometimes swing pastime, sometimes rasa lila. He doing so many pastime, very sweet pastime. Now Giriraj Govardhan think, if I direct stay there, how possible they are doing this sweet pastime, sringar ras, yeah? So he thinking, yeah, if I become a stone, then think of the stone, you know, the front of stone. Like this bathroom, when take a shower, you are, no, this is the stone. So anyhow, you know, which kind of want, you can take a shower. Like this, he thinking, I take the form of stone, they are thinking, oh, this stone, front of stone, then all sringaras they can do. One. Second reason telling, by Prem, you know, one is the eighth symptom of this Prem, Stambha. This becomes Stambha when Krishna go there and Krishna's foot, lotus, you know, touch this Krishna's lotus feet, he the Stambha, he becomes, he the stone is the, here this is the region. And before you heard, you know, every mountain you saw, there is some rough, but he does ekdam complete, he the very soft Giriraj Govardhan. Why? When Krishna go and play flute, touch the Krishna lotus feet, then he completely melted. If take any stone of Giriraj Govardhan, he is so soft, you know. So soft this Giriraj Govardhan. You know, soft the very water, like this waterling, like this oil in food. Understand? The melted form. I understand your words, but I not did it by my hands. I couldn't understand no experience. And some, you know, this is the, when some another stone, there are some rough, you know, there. But when Giriraj Govardhan, any stone you saw, they are not rough, they are very soft. I understand soft, your words, yeah. And, yes. Just not experience. Yeah. What you started? Giriraj Govardhan. Why he became stone? Да. Итак, сейчас Махарадж объяснял, почему же, если это Харидаса Варию, то есть это девушка, чье сердце очень нежное, почему же он принял облик камней, груды камней, то есть горы, холма, а почему ее вид такой странный? Вот. И Махарадж объяснил, есть причина. Шрила Рагунат Дас Госвами поет о том, что Прамада Мадана Лила, то есть пьянящие, романтические и очень интимные, очень сокровенные игры Рады Кришны происходят в пещерах Говардхана, на его склонах. Если вы хотите совершить омовение, то есть вам нужно зайти в душ или в ванную комнату, для вас важно в этот момент, чтобы не было свидетелей. Поэтому вы закрываетесь. И никого не беспокоит, что стены на вас смотрят, потому что никто не верит, что стены живые. Стены не живые, они не личность. Они не чувствуют, поэтому никто не стесняется стен. А человек чувствует себя в уединении, интимно защищенным, поэтому он может раздеться и помыться. Вот. И Говардхан рассуждает также, как я могу присутствовать лично и созерцать такие вот близкие, сокровенные встречи Рады Кришны. Я буду их стеснять. Поэтому он превращается в камень, в нечто как бы неживое, что не является свидетелем, то есть никак не отвлекает, не мешает и не стесняет. Это одна причина. Другая причина, когда Кришна према, любовь к Богу, проявляется в бытии дживы, живого существа, в ее шуда-сатве, в ее сатве, в ее чистом бытии проявляется, она проявляется в виде
трансформации, превращений. Сам духовный облик, духовное тело, желчество начинает меняться. Под влиянием премы волосы на теле встают дыбом, цвет тела меняется, слезы текут ручьями, даже струями. И один из признаков этого состояния, то есть высшего проявления любви к Богу, стамба. Человек замирает, как камень. То есть еще одна причина, почему Говардхан превращается в камень, это проявление его необычайно сильных переживаний в любви к Кришне, стамба. And why this is subtle? И еще. Обычные скалы, камни, они очень грубые, и с ними надо быть очень аккуратным, чтобы не поцарапаться, не пораниться, не ушибиться. Но если вы отправитесь к Гирираджу, обнаружите, что камни Гирираджа, они мягкие, они нежные и они гладкие. Вот. Почему? Потому что это так проявляется его любовь к Богу. Вот он такой вот. Я был Гирирадж Махарадж ки, плюс Гирирадж Говардхан ки. So, you heard, you know, somebody telling glory, this Ishwarpuri. Now Krishna, in himself Krishna, he doing parikrama. Jiva Goswami very nicely explained how he doing parikrama. And you know, Krishna when doing parikrama with this all Brajavasi, first with the Brahman and Vaishnava, they are go front. Mm-hmm. And this is behind all cow and all calf, they are also doing parikrama, you know, behind. Then all Brajavasi. First is the man, and second is all ladies. Mm-hmm. And last is all Braj Gopis. You know, like this they are doing parikrama, Giriraj, Govardhan parikrama, doing very nice kirtan. Bale Giriraj tumhari jai jai ho, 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 Govardhan tumhari jai jai ho, Govardhan tumhari jai jai ho. You know, they are doing like this parikrama. Как совершается обход холма Говардхана? Так, как это показал сам Шри Кришна 5000 лет назад. Вначале идут браманы и вайшнавы. Вайшнавы и браманы. Они возглавляют вот эту процессию обхода Говардхана. Потом идут коровы с телятами. Потом за ними идут сами браджабаси, жители Враджа. Сначала идут старейшины, мужчины, потом идут женщины, старшие женщины, потом младшие, и за ними идут юные девушки. Yeah. И они идут и поют, вот то, что мы сейчас спели. I tell you. They going and singing kirtan. First who going? Yes, I'll explain this. Excellent. Last is all Braj Gopi. And last is the Srimati Radharani. И в конце процессии Srimati Radharani. Yeah. And when doing parikrama, then Radharani, you know, thinking, oh, if Krishna really he do love to me, Krishna if really he love to me, I want. If Krishna he fulfill my desire, then I understand Krishna is the my beloved. How I can understand? If Krishna came and touched to me, then I understand Krishna understand my mind and fulfill my desire. Now Krishna he understand. Oh, Radharani want, I can touch to her. But this our some in this Indian tradition. Ladies not mix with man never mix with ladies. This is the completely wrong thing, you know. Ladies going separate and man going separate. So Krishna with this Sakha and Radharani with this Sakhi, not possible front everybody Krishna enter this ladies inside of ladies. No, this is the completely wrong thing, you know, by the culture. Now Krishna think how can fulfill Radharani. Then Krishna, what he do, you know, take one cup, he Krishna makes an excuse, and Krishna take one cup and this, you know, doing like this, and this take this cup and this tail, he twist this in the tail, and this cup, you know, jump, he completely go to behind. And when you know, behind, now Krishna makes some excuse, and Krishna also followed this calf. And Radharani, you know, last sees the going, then Krishna go and touch this Srimati Radharani. And when touch Radharani, oh, so happy, oh, Krishna, doing so much love to me, Krishna, he fulfilled my desire.
Шримати Радика шла в конце процессии и думала: «О, как бы мне хотелось, чтобы Кришна проявил свою любовь ко мне, чтобы он доказал, что он меня любит, что я его избранная. Как бы мне, чтобы придумать такое, благодаря чему я могу понять, что это действительно так, а не просто его слова. Вот. А, пускай он коснется меня. Если он коснется меня, а Кришна идет далеко там впереди, вместе с мужчинами, вот, а она в конце вместе со всеми девушками. И в соответствии с ведической культурой и индийской культурой мужчины и женщины не смешиваются. Это неправильно. Как Кришна может, идущий среди своих друзей, пойти к Шримати Радике на женскую половину и коснуться? Это невозможно, это немыслимо по тем законам. Как же ему это сделать? Поэтому Шримати Радика загадала именно такое, что кажется невозможным. Если Кришна это сможет сделать, значит, он действительно избрал ее, она его избранница, она его самая возлюбленная. И когда она это загадала, Кришна сразу же понял, сердце ее возлюбленное, подумал: «О, Шримати Радика хочет этого? Хорошо». Он тут же придумал выход из ситуации. Что ему сделать? Он взял теленка, накрутил ему хвост, как торпеду, направил в сторону Шримати Радики. Теленок рванул, с глазами вот такими, рванул туда, в сторону Шримати Радики, через всю эту процессию, добежал до Шримати Радики. Кришна с важным видом, что он хочет поймать своего теленка, через весь тут тоже всю эту процессию туда к Шримати Радике подбежал, коснулся нее, улыбнулся и обратно. И Шримати Радика поняла, что да, он ее любит. Yeah. So when they're going again after some time, this is Giriraj Govardhan being in Parikma, you know, they say that 21 kilometer, 24 kilometer Parikma. And when going, they are also doing Kirtan. बल गिरिराज तुम्हारी जय जय हो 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 गोवर्धन तुम्हारी जय जय हो गोवर्धन तुम्हारी जय जय हो जय जय हो तुम्हारी जय जय हो जय जय हो तुम्हारी जय जय हो गिरिराज तुम्हारी जय जय हो गिरिराज तुम्हारी जय जय हो गोवर्धन तुम्हारी जय जय हो गोवर्धन तुम्हारी जय जय हो बोले गिरिराज महाराज की Now Radharani think, you know, being Parikrama, now Radharani want, you know, I want sometime take darshan of Krishna. Why? Without darshan of Krishna, everything useless, you know. Her name is Syama. You know, Radharani one name is Syama. What is the meaning of Syama? Krishna is the Syam. Radharani name is Syama, meaning completely he took birth in the color of the Syam. Meaning he all particle is the Krishna, he is the observe every this particle. Meaning completely he is the observed Krishna Bhakti Ras. So he is the Syama, Krishna is the Syam, and the Syama Ras is the Sringar Ras. Meaning Radharani completely observed this Sringar Ras, you know. So now see sometime you want to take darshan of Krishna, then Radharani is thinking, very long time you have cannot take darshan of Krishna. Krishna can he give darshan to me? I want darshan of Krishna. Then Radharani think, if Krishna fulfill my desire, darshan, then I understand. Oh, he is the understand my mind. Now Krishna also understand mood of Radharani. Oh, she want to take darshan to me. Then Krishna telling, how can I give darshan to her? She is the complete behind, I am the between. I cannot go. Then Krishna also make an excuse. What? Take this stick, you know. This is when somebody cow hurt by their hand some stick. You know, now Krishna, what doing this stick he throw in the sky?
in his throne in sky, and Krishna he was saying, oh no, how I am is the very great person. Then Krishna sang to this theme, and Krishna jumped, you know, and he catch this sky and catch this stick, and catch this stick. Radharani the behind, Krishna is the here. Then Radharani look to Krishna, and Krishna also look to Radharani. You know, Krishna make this excuse, then two eyes meet together with the one. This way Krishna doing parikrama with this Brajavasi. Поскольку обход Говардхана занимает достаточное время, поскольку там 24 километра примерно, за то время, пока они обходили, Шримати Радика вновь определенное настроение пришло к ней, определенное желание. Она подумала, как я хочу увидеть Кришну лицом к лицу. Она постоянно погружена в Шьямрасу. Ее имя, одно из ее имен Шьяма. Почему? Потому что она погружена в Шьямрасу. То есть она пока постоянно думает о Кришне. Кришна, он божество Шрингарасы, то есть божество романтических отношений с ним. То есть он источник вдохновения для подобных отношений, поскольку он идеальный герой, он идеальный юноша, идеальный тот, кого можно любить. И она постоянно погружена в мысль о нем, поэтому его зовут Шьям, а ее зовут Шьяма, та, кто погружена в него, или та, кому, кто принадлежит ему. И она думала, ну как же я могу прожить хотя бы одно мгновение, не увидев его лица? Я хочу видеть его. Если Кришна действительно знает мое сердце, он постарается исполнить мое желание. И в этот момент Кришна подумал, о, моя возлюбленная хочет видеть меня, мне надо что-то придумать. И так как он герой, он должен сделать это каким-то особым героическим способом. И тогда он взял свою пастушью палку, подкинул ее очень ловко, высоко, и подпрыгнул высоко, и схватил ее в небе. И в этот момент повернулся к Шримати Радике в воздухе, чтобы она могла, потому что он шел в середине, а она в конце. Единственный способ, чтобы никто не мешал видеть его лицо, он должен был подняться над всеми. Он подпрыгнул, повернулся к ней, улыбнулся, и она увидела его. И глаза, их взгляды встретились. Гирирадж Махарадж ки! Like this they are doing, all Гирирадж doing парикрама. So, Hare Krishna, now you all try doing parikrama of Гирирадж Говардхан. And Gurudev telling he is the fulfilling your whole desire. When somebody doing parikrama Гирирадж Говардхан, Krishna himself following this behind. What he can want Гирирадж Говардхан, he fulfilled whole all desire. Gurudev telling this material desire Гирирадж Говардхан easily gave. But if one desire can ask, then Гирирадж gave. But he think, this is the prem, this is the bhakti. But why Krishna he think? But when he came to prem and love, you know, this service, then Гирирадж Говардхан completely controlled by only love affection. So he also gave this prem, but he also very rare person he gave to this prem. Когда преданные обходят Гирирадж Говардхан, Гирирадж очень благодарная личность. Это очень благодарная, очень благородная и благодарная личность. И поэтому, когда кто-то служит ему, обходя его, он идет следом за таким человеком и думает, как я могу отблагодарить его? Чего он хочет? Он старается проникнуть в ум такого человека и понять, чего он хочет. Если в этот момент человек чего-то хочет, Гирирадж с легкостью исполняет все его желания. Все материальные желания вообще с легкостью, потому что они очень мелкие. Но если это какое-то духовное желание, он их исполнит. Но одно духовное желание, необычайно редко исполнимое, очень редко достижимое, это любовь к Кришне, Кришна прямо. Почему этот дар Гирирадж так легко не дает? Потому что знает, что тот, кто обретает Кришна-прему, обретает и власть над Кришной. Высшая любовь способна повелевать Кришной. А Кришна здесь не как аджит. В писаниях написано, он непокорный, он непобедимый. Но тот, кто обладает любовью к Кришне, он побеждает Кришну, и Кришна ему подчиняется. И поэтому Говардхан очень осторожен тому, в том, кому дать Кришна-прему. Он так просто не даст. Он будет внимательно следить. А может там, кроме его просьбы о Кришна-преме, есть еще что-то, что я могу исполнить? Hello, Гирирадж Махарадж ki. Okay, now do parikrama tomorrow. You can listening glories of Gurudev, glories of Vaishnavas, Guru Tattva. Tomorrow you can listening. Сейчас мы совершим паломничество вокруг Говардхана, обойдем его. А завтра вы будете слушать о славе нашего духовного учителя Шрилы Бхактинарайана Госвами Махараджа. Yeah. And Gopi Didi, possible tomorrow you can dance? Завтра Гопи могут устроить здесь танц? Хорошо? Танец. Окей. Окей.
Tomorrow she's doing some Indian dance. Завтра будет индийский танец также. Okay. Bala Gurudev ki jai. Now this is Giriraj Govardhan, Hari Bol. Now doing Arati. Giriraj Govardhan, you can bring Arati Thakurji. Yeah, Thakurji. А нужно будет провести Арати Такурджи. А, Говардхана Махарадж попросил сюда поднести. А, тому в Гирирадж Стухе, а? Yeah. То есть Гирирадж нужно поднести сюда, ближе к божествам. И попросил... Лучше всего прямо перед божествами поставить, если возможно. Перед божествами поставьте, пожалуйста. Ага, вот так вот, вот так. Здесь не знаете? Здесь нет, здесь отдельно в желтых песнях. Либо в желтом песне, либо в черном.